так сказать. Включим Куштай Байрам и начнем, вот, наверное, то, что там загрузили нам. Будем смотреть новые события. Ну вот как раз-таки и эфир про Кыргызстан. Лига свободных наций. Кстати, надо зайти к ним. Лига свободных наций надо зайти. Почему у меня его нету? Сейчас зайдем в Лигу свободных наций. Лига свободных наций зайдем. Ну, если оно там есть. Ну да, есть. До хрена что есть. Вот, нашел. Как раз мы про Кыргызстан только что закрывали разговор. Про Кыргызстан открылась тема. Теперь поговорим про кыргызов. Что говорится тут? Шот. Русские в Кыргызстане проецируют на местных свою особенную версию истории. Вот бабка прямо заявляет, что кыргызов в Бишкек пустили русские. Историю поднимите. Мои отцы воевали. Да, и мои воевали. И вас сюда пустили. В 41-м году. Нет, в 32-м году. 32-м. Ваши Тяньшань и Кызыл. Ваши Тяньшань. Что у них Тяньшань и Кызыл? Видите, моросит интернет, блин. Чего? У кыргызов Тяньшань и Кызыл? Что за Кызыл, я не могу понять. Кызыл где это, я не понял. А другая прямо призывает Россию. Енисей ваша. Енисей ваша. Русские в Кыргызстане проецируют на местных свою особенную версию истории. Вот бабка прямо заявляет, 959 комментариев. 959 комментариев, посмотрим. Пишет кто-то, где ГКНБ? Что делает МВД? Это дискредитация нации. Вы что, ебанутые, блядь? Кыргыздар, блядь. Какой ГКНБ, блядь? Какой это вот это все дичь? Ничего у вас не будет, блядь. Потому что, блядь, ваш, блядь, этот хуй, блядь. Блядь, опять забыл его фамилия. Короче, этот гребаный, блядь, тюремщик, блядь. Давайте я буду его назвать так, блядь. Джапаров, блядь. Вспомнил, блядь. Этот, блядь, Туган Джапаров, блядь, он, блядь, в десна сильно целуется, мне кажется, даже в рот взял, блядь, у Москвы, блядь, поэтому у него такая хуйня. Вы рабы своего президента. Так что тут, блядь, вам будут русские диктовать столько, сколько им влезет. Почему? Еще раз скажу. Потому что вы взяли их паспорт. Вы получаете, знаете как? Вы можете так тогда интерпретировать свою мысль. Мы вернулись на свою родину истинную, взяли паспорт пидорасии, и мы вернемся на Алтай. Вот так интерпретировать вы можете. Хоть что-то будет правдоподобное, блядь, нахуй. А про Кыргызстан можете забыть. Кыргызстан потом в дальнейшем можно будет поделить между Узбекистаном и Казахстаном. А вы будете, как говорится, в Алтае поднимать селину, так сказать, блядь. По-другому никак вам, блядь. Вы делаете дела, или, блядь, вы с нами, или вы, нахуй, блядь, под русских ложитесь, значит, ложитесь под наши автоматы. Другого варианта нету, нахуй, блядь. Потому что нам не нужны такие кыргызы, которые, блядь, будут, блядь, из-под тишка нам в спину, блядь, сувать нож, блядь. Нахуй нам нужны такие кыргызы, блядь. Вы давайте, нахуй, и с этими узкожопыми разбирайтесь и выкидывайте их паспорта, блядь, в конце концов, блядь. И займитесь уже своим каким-то правильным делом, блядь, а не вот этой дичью. Чем вы занимаетесь, блядь? Так. О, налетели. Налетели, черти налетели. Ой, бля. Ладно, пока сидите, сейчас мы очистим вас. Узкий гей-парад залетел. 90 человек. Ну, давай, поднимаемся. Не спим. Отоспитесь потом еще.
Кто тебе бровь разбил, боксер, блин? Да вот кот в сапогах разбил мне бровь, блин. Блядь. Так, идем дальше. Что, чемодан, вокзал и на болото. Ну, давно. Но это пишет нам, Номад казах пишет. Это казах за кыргызов пишет, блядь. Кыргызларны тілі күтінде, блядь. Кыргызы, вы когда уже станете вот со мной тет-а-тет, блядь, вести будете канал, что-нибудь? Когда вы со мной будете вести, блядь, ебучий канал против Москвы, блядь? А? Вы же, блядь, если так копнуть, давайте правильно поговорим, блядь. Вот я родился в Узбекистане, вы родились в Кыргызстане. Но корни ваши, как и у меня, в Башкортостане. И у вас на Алтае. Давайте по чесноку будем говорить. У вас на Алтае, значит, вы обязаны защищать Алтай, блядь. Вы должны помочь своим кыргызским братьям на Алтае. Иншаллах, если вы вернетесь туда, помогать им, может, они рано или поздно с этого ебучего узкого, блядь, пьедестала соскочат, поменяют свои имена на нормальные мусульманские имена и перестанут быть теми алтайскими кыргызами. Понимаете смысл? Нужно их отбить от этого. Они то христиане, то буддисты, то танкисты, блядь, то, блядь, хуй поймешь, кто они там, понимаете, блядь? Признайтесь, блядь. Признайтесь, на Алтае кыргызы пока непонятные, нахуй, национальности, так сказать, блядь, нахуй. Точнее, блядь, вероисповедания, блядь. Поэтому вы уж, попав в Азию, приняли ислам, альхамдулля, теперь ваш черед принести на те, так сказать, будущие страны ислам, вернуться туда. Потому что здесь до тюменских земель мы будем подниматься. Казахстан будет, там Башкортостан, Татарстан, это все, у нас будет все ислам. Поэтому, если на Алтае тоже ислам появится, в дальнейшем это будет заражением ислама, и дальше больше этих буддистов, танкистов, так сказать, мы приведем, иншаллах, к исламу. И будет вся та полушария в исламе. Понимаете, как классно будет это, блин. Поэтому ваша задача помогать сейчас Алтаю понять свою сущность. Ну, до этого вам надо самим понять это. Пока, как говорится, у вас только вижу то, что этот. Ну, вот что они, вот 959 только комментариев. 959 комментариев всего лишь. Меньше, чем даже у узбеков комментарии получается. Почему? Потому что кыргызы ноль внимания. Они все Москву, блядь, нахуй. Очень мало. Пишет кто-то, депортировать таких, отобрать гражданцев, как русские депортируют и отбирают гражданство, это угроза нацбезопасности. Ой, блядь, такие умные. Ну, делайте. У вас независимый Кыргызстан, блядь. Создайте такую организацию Кыргызы Алга с флагами против русских. Кыргызская община. Кыргыз Курултай. Урысларга қаршы. Сделайте вот что-нибудь такое, блядь. Напишите что-нибудь там. Кыргызы против узкожопых в Кыргызстане. Мы хотим прогнать вас нахуй. Пиздуйте свое московское болото. Вот как-то так, блядь. Вот это ваша задача, блядь. Потому что постоянно мы обсуждаем, блядь, казахов, кыргыз, узбеков, татар, башкиртов. Кыргызы всегда где-то на стороне, блядь. Как будто бы ихняя хата с краю, блядь. Как будто бы они не от нас, блядь. Я не могу понять этого дичь, блядь, ебаная. У столовой у узбека перерыв. Да. Да. Перерыв, не говори. О, тут не надо тебя переключать, да? Ты уже все постоянно будешь этот. Ты тут будешь, да? Братан, короче. Я думал, тебя надо еще раз включить. Все. Если постоянно так, то охуенно же. Войны хочешь в своей стране? Да. Москву хочу уничтожить. Что скажешь? Не в своей стране, блядь,
Моя страна Башкортостан, если что. Разъебать Москву хочу. И в чем дело, блядь? Пиздец, блядь. 198 человек, блядь. Нихуя себе налетело. Так. Таких сразу гнать в Россию, пусть хлебнут счастье по-российски. Свою Москву индусам отдали, теперь Бишкек подавай. Асель Кокинеева пишет. Что с ними спорить? Выгнать нахрен. Ее надо посадить на 30 лет. Жасулан. Манька, когда был кыргызский каганат, русские сидели на деревьях. Салам с Казахстана. Вот здесь тоже за кыргызов казахи врубаются. Вот я вот... Кыргызlar, туғанлар, я без прикола, давайте вот серьезно я вам скажу. Хватит уже, блядь, нахуй, работать, блядь. Ozgina internetga ham kiringlar-da. Internetga kiringlar, участвуйте активно, блядь, за свою независимость, за правильную независимость. Надо, меняйте этого Джапарова, блядь. Менять надо этого ебаного Джапарова, нахуй, который загнал к вам еще китайцев, нахуй. Вы еще, блядь, сосать будете и у китайцев, нахуй, и еще у русских, блядь. Пиздец, блядь. В Узбекистане то же самое, блядь, нахуй. Не надо, нахуй, с Китаем, блядь, строить какие-то отношения, блядь. Вы лучше стройте с уйгурами отношения, с уйгурами. И то, блядь, какое-то доброе дело сделаете. Их нужно освобождать, блядь, ёпта. Нашли они, блядь, строить отношения с китайцами. Вот кто-то пишет, Джанат. Их, как в Казахстане, нужно судить по статье сепаратизм. Само собой. Не то, что сепаратизм, а нацизм. Нацизм, блядь. Нацизм, блядь. Узкожопых нужно причислять к нацизму. Потому что, блядь, у нас же, блядь, в России, блядь, нахуй, все мы, кто чё, блядь, сразу нацист, блядь, их тоже нужно причислять, нахуй, к нацизму. Другого варианта нету здесь. Нацизм самая такая тема, это статья, блядь, для узкожопых везде нацизм. Это вот прям котируемая хуйня, блядь, нахуй. Она пропиздошилась, что, блядь, катитесь куда-то там, кызыл, мызыл, куда-то она отправляет, блядь. Это уже нацизм, блядь. Это конкретный, блядь, нахуй, это, сука, блядь, в лицо, блядь. Поэтому исходя из этого кыргызам сейчас нужно жестко браться за эту хуйню, блядь. Но вы, конечно, не сможете это сделать, если вы сами это не сделаете, потому что ваше правительство очень сильно, нахуй, целуется в десна с Москвой, потому что без Москвы они пернуть не могут. Недавно только же я рассматривал такую хуйню, блядь, что кыргызы, блядь, депутаты все это их хвалят русню, блядь. Хвалят, блядь, Москву, блядь. Сука, пиздец, нахуй, блядь. Как с такими депутатами можно, блядь, что-то делать? А всех, которые хотят азатлык Кыргызстану, Алгах Кыргызстан, которые, и вот эти кыргызы-оппозиционеры, всех вы посадили, которые через Европу хотят взять Кыргызстан в свои руки, вы их всех сажаете. Почему? Потому что, нахуй, опять стул. За стул, кожаный стул вот этот. Джапаров не хочет отдавать, блядь. И все вот эти ебучие марионетки, которые рядом сидят. Везде одинаковая хуйня. Вы не можете понять, блядь. То, блядь, Башкортстанда, чё Кыргызстанда, Узбекистанда. Хаммасы бір гор, блядь. Хаммасы бір говно, блядь. Ладно, не будем зацикливаться здесь. Идем дальше. Перейдем к Кушта Байрам. Читаем дальше. Вот. В Уфе нет интернета, и башкиркам надо носить наличку с собой. Наши, как это, одевание женщин, которые показывают, что наши как сказать, старые, которые наши предки носили, вещи сейчас становятся модой становятся. Вот это самый, так сказать, радует, наверное, да, этот момент. Как это?
что молодежь пытается чуть-чуть поднять, что ли, башкирский дух, там, татарский дух и так далее. Поэтому бізге туғандар, возвращаться надо к своим истокам, блядь. Не нужно, блядь, становиться обезьянами. Бүтін дүние обезьян болды да, біз обезьян боламыз, нахуй. Жоқ, обезьянлықтан тоқтатырға керек, блядь. Біз маймун түгіл да енді, блядь. Маймунлықтан, блядь, біз yoralмағанбыз. Біз кіші болып туылғанбыз. Аллахым бізді адам етіп кетірген бұл дүнияға. Поэтому надо с этого маймунского состояния вылазить. Не надо, блядь, нахуй, как говорится, в говном себя, блядь, заворачивать, блядь, а прекращать вот эти все новшества какие-то дурацкие, блядь, и прийти к цивилизационной системе нашего же менталитета. Только цивильно к этому подойти, а не так, что ты становишься каким-то, так сказать, идиотом, блядь, другой какой-то культуры, ты копируешь эту культуру, и потом ты осознаешь, что твоя культура была лучше, блядь. Вот этот момент, блядь, очень печален. Поэтому нам нужно сделать так, чтобы наша культура была на первом месте. А не так, что, когда Путлер говорит, идентичность русских, блядь. Каких нахуй? У русских была идентичность? Русские вообще были, вообще нет? Русских нету вообще, не было и русских. Какая нахуй быть может идентичность у них, блядь? Без матов никак не боишься ответить за свои слова? Алтын. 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 Мин алтын, блядь. Песня же есть. А ты откуда вещаешь, хрена воин? Сабир. Хрена воин, ты хренописар, блядь. Ёпта, вещаю я, блядь. Сигамene синах, откуда я вещаю, блядь. Странные люди, пиздец. Он говорит, что марионетка Москва ничего хорошего не принесет. Нам ничего хорошего не принесет. Вот я и говорю, блядь. Только что был разговор первого эфира, блядь, про Узбекистан. Сейчас я нарвался просто нечаянно на Кыргызстан, блядь. Мы говорили в последних моментах про Кыргызстан, и вот бах, тема, блядь. Поэтому, исходя от этого, блядь, манкурты, которые вам марионетки путиновские, блядь, вот эти, которые голова ваши главы, блядь, в регионах и в республиках, даже внутри России и, как говорится, в Азии, они марионетки Москвы этой ебучей, блядь. Вот это я хочу донести вам. Так, окей, идемте дальше. Что происходит тут? Нехта какая-то. Нехта. Омск нас не догонит. Пазики. Смеются все, пиздец. Понимаете? Омск нас не догонит. В Омске колесо от автобуса отвалилось. Просто херею, блядь. Ну чё, алкаши, блядь. До конца не закрутили, наверное. Как оно может отвалиться, да? Пиздец. Рассыпалось колесо, блядь. Ну, понятно, блядь. Гниль, блядь. Просто херею, блядь. Пазик, да, пазик. Гнилой пазик. Все засняли, блядь. Даже, блядь, сами же, блядь. Омские люди, блядь, в ахуе, блядь, от этих корыт, блядь. Дебилы, блядь. Оппозиция Белоруссии. Кавказу нужна свобода. Само собой, Кавказу нужна свобода. Ичкерия, Дагестан, всем. Я люблю кыргызов, братьев наших, только добра желаю. Само собой, мы здесь как бы всех, по идее, любим. Мы мусульмане, мы обязаны любить всех. Не то, что там нам предписано или не предписано, а нам вот это добро, которое дано от Аллаха, вот это добро мы несем всем. Мы же не говорим, чтобы там вы друг с другом убивались или что-то делали там, или что-то. Мы к этому не... Я не веду к этому вообще, блин. Я веду к тому, чтобы Москва не командовала над нами. Вот, если она командует, и значит она по-хорошему нас не отпускает,
значит, мы идем к ней воевать. Вот только из-за этого мы идем воевать. Что вы хотите сказать, нам просто так хочется сдохнуть там, что ли? Какому нормальному человеку просто так хочется сдохнуть? Никому, блядь. Никто не хочет дохнуть просто так. А вот Москва, когда уже допрыгалась, довела людей к тому, что уже все, люди ничего не могут, блядь. И вся причина в Москве, мы должны уничтожить Москву. Здесь все очевидно, блядь. Так, что тут опять? Вот. Когда исполняется 18, говорят, нужно отдать долг родине. Тебе 18 лет, у тебя нет квартир, нет машины. Откуда появился долг? Я думаю, надо забирать в армию не в 18, а в 63. У тебя квартира есть, машина есть. Ты вышел на пенсию, делать нехрен, иди служи. Тем более 18 лет ты не можешь резко проснуться в 6 утра. В 63 ты просыпаешься в 5 утра. С утра недовольно Классно ходишь. сказал. Тебя бесит, что все спят еще. Подходишь к командиру. Сколько можешь спать ты? Тем более в 63 пойдешь в армии начнется настоящая дедовщина. Не будет такого, что бабушка изменила, пока дед служил. Максимум, что она может сделать, не дождаться. Вот и все. Понимаете? Было же как раз кино или выражение какое-то. Старики идут в бой. Или как там выражение какое-то. Вот старики должны идти в бой, блядь. А молодежь должна кайфовать, блядь. Ну да, вот видите, уже, блядь, кто-то прикольнулся. То ли казах, то ли кыргыз это. Такой умный, зажимающий мужчина, материшься, не крась себя. Ну, у меня такой канал, ну, что поделаешь, братан, не ссы, все будет нормально. Да, красиво, да? Bunday ot chobulari только может быть красота только в независимом Башкортостане. Вот чтобы мы начали снова очень много пасти лошадей, там, коров и так далее. Там снова начали күтулер включать аулlarda. Күту, как это на русском скажу. Күту, это будет стадо, короче. Ну, короче, пасти, короче, этих коров мы каждый день этот отправляли, короче, к Итуге, короче, как это, блядь, пастбище, короче, туда отправляли, в горы, тык-тык-тык-тык, короче, утром уходишь в 6 утра, и вечером в 10 возвращаешься к Итудан. Именно шу вақытларға қайтасы келе, білесің? А қазір ол нәрселер жоқ. Потому что это путинский режим уничтожил весь башкортостанский, так сказать, сельскохозяйство и так далее. Аграрный университетта Уфада нәрсеге оқилардыр, блядь. Вот это БГУ, блядь, или аграрный там. Это нахуя там вообще, на кого учатся, блядь? Если нету агрария, блядь, нету сельскохозяйства, ничего нету, там дичь полная везде, блядь, происходит, нахуй. Нахуй там учиться вообще, блядь? Онан кем болып шығасың? Председатель колхоза бұлар үшін, блядь, председатель колхозы жоқ бит әлі ол, блядь, нахуй. Ол колхоздың өзі жоқ, блядь. Кем болып шығасың онда, блядь, нахуй? Вот у меня дядя закончил аграрный в свое время, он был и председателем колхоза и так далее, и так далее. Сейчас нету. Он был-то был, блядь. В те времена был, блядь. А сейчас нихуя нету, блядь. И что с этого, блядь? Поэтому, исходя от этого, и мой, оказывается, прадед тоже был председателем колхоза или что-то такое, Стерлебашева. Мой, прадед, короче. И что? В те времена было вот именно это хозяйство, так сказать. Нету. Вы там, блядь, трясанете в деревне кого-нибудь, там одни бабушки, дедушки никакой коровы не держат. Потому что, говорит, в магазине все есть. Крайне картошку сажают, блядь.
А чтобы это вернуть, нам нужно забрать все свои земли, потом мы вернем это. Я вообще люблю аул, блин. Я же с аула. Я обожаю аул, блядь. Я хочу вернуть это все обратно. Пить парное молоко, кушать каймак. Понимаете, как каймак с лепешкой охуенно. Или там икмек, блин, эпей, блин, который из печи. Из печи хлеб такой, каравай такой, на хмельном, на хмели делается хлеб у нас. Хмель вместо дрожжей. Хмель собираем летом. Потом его бабушка варила. Это все рецепты потеряны уже будут. Нам надо изучить это все. Это все варится, короче, делается хлеб, короче, щупря называется у нас. Щупря, щупря, блин, эпей. Знаете, какой он кисленький такой, аппетитный хлеб такой получался. И потом на него мажешь каймак. Ах, как идет, знаете, как пипец, блядь. Ностальгия, блядь. Так, идем дальше. США представили новую гиперзвуковую версию HIMARS. Или HIMARS, блядь. Ракета Blackbird GL представляется как дешевое и массовое средство для нанесения ударов на расстояние до 1000 километров. Оснащена головкой самонаведения для поражения подвижных целей, совместима с пусковыми установками М142 и М270. Имеет ударную мощь около 80% от PRSM, но при этом значительно дешевле. Разработка ведется компанией Castellion и планируется к завершению к 2027 году. В России аналогов этого оружия пока нет, а на Украине, похоже, скоро появится. Ну, можем показать. Ну, дичь какая-то улетела. Ну, в виде Катюши, блядь, можно так сказать, блядь. Как Катюша, блядь, далее ты как бы в любое место поехал, блядь, встал нахуй и ёбнул, блядь. Так бы, так сказать, далеко бегать не надо. Я тоже люблю сметану с хлебом. Да, это наша еда. Это еда кочевников. Я так считаю, потому что без этого, я не знаю, я не видел ничего другого, блядь. И это то, что там в магазине сметана, как бы она не такая, блин. Вот здесь я вот здесь тоже ищу сметану, постоянно беру сейчас. Сметану беру, она правдоподобная. В Европе, вот во Франции очень была вкусная сметана. Здесь тоже как бы крем-фреше. То же самое почти доходит, но консистенция как раньше во время СССР была сметана. Вот это сейчас домики, деревни, вся хуйня, это в России, это же дичь, блядь, полная. Они же не умеют делать сметану. Это они воруют, не знаю, куда хорошее молоко девают, или его вообще нету, блядь. Короче, хуйня это у вас. А вот здесь прям натуральная сметана, которую я кушал во время СССР. Магазинная сметана, не домашняя, похоже чуть-чуть на домашнее, но не домашняя, стандартная заводская фабричная сметана. Только во время СССР было же вот так, короче, вот так засунешь, ложка стоит. А вот это российских сейчас, которые последний раз я хавал, там нихуя. Полный катык, как будто ты катык кушаешь, блядь, а не сметану. А здесь прям жирная, блядь. Она прям желтая, блядь, жирная сметана, 30%. Они, конечно, не любят его, поэтому у них здесь почему-то она маленькая посудах, заебался я маленькие посуды брать, блядь. Невыгодно. А во Франции любят, наверное, там сразу полкило, блядь, было. Удобно, блядь, полкило, блядь, сметана. Нормально же? Ох, блядь, а это, блядь, здесь 200 грамм. Один присест, пиздец, ничего нету. Короче говоря, во Франции что-то было поумнее, блядь, мне со сметаной. Я уже как бы предрочился. Сметана, творог, туда-сюда, вот это. Так что вот такие дела тут. Но здесь мне сказали, что в Германии мы видели, это точно есть. Зато есть фермы, ну, надо поездить по фермам таким. Есть парное молоко, зато здесь, блядь, охуенное парное молоко, прям натуральное ихнее парное молоко. Если у тебя не сдался день, посмотри на этого москвича. Москвич чистит машину, не может выехать. Засыпали его.
Поняли? Каршеринг заказал, Яндекс Драйв, блядь, Яндекс Драйв, каршеринг, блядь, заказал, а его засыпало нахуй, блядь, засыпала его, блядь, вот эта снегоуборочная машина, блядь. Пиздец, блядь. Ну чё, блядь, гадёныши, блядь, гнали моих узбеков, гнали, вот догнались, блядь, сейчас чакрабаттями будете вместе. Во, началось, блядь. Вся надежда на Камерун. Весело, движуха. Сегодня СВО сравнялась по продолжительности с ВОВ. Вот смотрите, братва, вот такие вот с нами воюют войны. Россия, Камерун с нами, пацаны, Камерун с нами, всем пизда. Вот. Позывной? Позывной у тебя? Карлсон, это наш Карлсон. Вот смотрите, братва, вот такие вот с нами воюют войны. Россия, Камерун с нами, пацаны. Главное, у этого долбоеба, Всем пизда. главное, у этого долбоеба зубов нету. А где же его зубы, блядь? 200 тысяч рублей зарабатывает. А где его зубы, блядь? Где его протезы, блядь? Или выбили прикладом, нахуй, там, блядь? Или когда он лежал на очке, блядь, там, где-то там в яме, блядь, где обсевали, обосрали его, потому что он не пошел на мясо, блядь. И тут он с камерунцем, блядь, в десну целуется, блядь. Людей наебали, блядь. Как говорится, вот здесь вон много африканцев. Попробуй их наебать, блядь. Они скажут, что ебанутые, нахуй. Нахуй нам, блядь, и ехать в Украину убивать людей. Понимаете? Это просто какой-то дурачок, нахуй, приехал, блядь, как говорится, ошибся куда-то и все попал. Только так, блядь. По-другому никак. Или там, горы золота обещали ему, нахуй, блядь, в Камеруне, блядь, дадим, блядь, что-нибудь там, хуй моржовый. И он приехал. Так, идем дальше. У россиян начнут отбирать... У россиян начнут отбирать имущество за долги от 3000 рублей. Если у гражданина есть долг, превышающий эту сумму, то приставы могут арестовать, а затем и изъять имущество для погашения этой задолженности по общим правилам. Должники же имеют возможность в любой момент добровольно погасить долг и вернуть имущество. Если оно к этому моменту не было продано, исполнительное производство. Если долг закроют принудительно, то гражданину придется платить сбор в размере 12% от суммы взыскания. Да пошли вы нахуй, блядь. Долги, молги, блядь, нахуй. Копейку ничего нахуй бы. Этой пидорасам, блядь, в Москву, блядь, ничего не давать. Ничего не надо давать, нахуй. Есть долги, нахуй. Берите чемоданы и уебывайте из России. Вот и все. Совет, блядь. Дергайте, нахуй, оттуда. Возьмите побольше только бабла, знаете, там 10, 20, 30 лямов, нахуй. Побольше бабла возьмите и уебывайте, нахуй. Собирайте шмотки, блядь, манатки. Да, ничего даже не надо брать, нахуй. Взяли рюкзак, нахуй, возьмите, бабло возьмите, нахуй, и пиздуйте куда-нибудь в другую страну, блядь. Только так можно их дрючить, блядь. Пока в данный момент только так, нахуй. Они любят деньги, нахуй. Значит, надо по деньгам им бить, блядь. Так, идем дальше. Это по последним новостям, вот на сегодня, на 11 января было. Вчерашнее, значит. Сегодня что уже у нас? 12 натикало, ну, понедельник. Ты кого нахуй послал, сынок? Ты ебаный. Агрессивный скуф из Ульяновска набросился на несовершеннолетнего сотрудника ПВЗ из-за его внешнего вида. Ну, как обычно. Ой, блядь. Это, сука, не тот видео. Озон, блядь. Чего? Нормально, в чате. Нормально ты будешь у себя разговаривать, у себя дома. Ты понял? На рабочем месте нахожусь. Ты не на рабочем месте. Я нахожусь на рабочем месте, все, я меня. Тебя не то что рад, тебя, блядь, убивать пора. Нахуй, идите, поняли? Ты кого сказал, блядь? Оттуда нашли. Успокойся, блядь. Ты кого? Я его нахуй пошел, а? Ты кого нахуй пошел? Да идите отсюда бешеный, блядь. Ты кого нахуй пошел? Отсюда
нахуй давай. Иди что ж нахуй. Ну что здесь, блядь, нахуй? Ебану, блядь, ты хуйнёй долбоёб, иди отсюда. Я сейчас полицию вызову, вы что, нормально, что ли? Вы Да что, нахуй ты? Побурак, блядь. Бля, я бы Кого нахуй зачем? я ему в очко что-нибудь засунул бы точно, блядь. Дайте мой телефон. Дайте мой телефон. Ты кого зачем? Ладно, успокойтесь, тогда вы просто подошли. Я нахожусь на рабочем месте. Зачем? Ты кого нахуй пошел? Ай! Сука, блядь. Давайте я вам подойдем с его. Ой, блядь, его что, нахуй за дело послать, блядь? Ты что, я не видел, блядь? Понимаю, знаешь, что это дело. Все. Удаляй. Вот, дайте зайду. Да вот, дайте зайду. Вот. Все удаляй. Да дайте вот это. Все удаляй. Все удаляй. Все удаляй. Он не понимает, что его снимает камера. Ну, понятно. Давайте прочитаем, дохуя его смотреть, 3 минуты, блядь. Агрессивный скуф из Ульяновска набросился на несовершеннолетнего сотрудника ПВЗ из-за его внешнего вида. С порога он начал оскорблять подростка и угрожать расправой. Во время словесной перепалки неадекват схватился за канцелярский нож и силой отобрал у сотрудника мобильный телефон, заставив удалить все, что тот успел снять. Затем посетитель продолжил угрожать даже за закрытой дверью, а сотрудник расплакался. Если человек несовершеннолетний, понятно, блядь, нахуй, блядь, такой стресс, блядь, нахуй. Любой там, не то что, ладно, блядь, он то его, блядь, не пырнул, блядь, этим ножом еще, блядь, за эти слова, блядь. Конечно, он тоже, блядь, нахуй его сразу послал, блядь, это жестко, блядь. Но я скажу так, блядь. Вот на такую тему, блядь, вообще я не могу понять, нахуй, в этой пидорасии в данный момент надо ходить, я не знаю, блядь, или хотя бы с кассетом надо ходить, блядь, чтобы взять, нахуй, и в челюсть, нахуй, дать, блядь. Или что-то такое, блядь, взять, блядь, я не знаю, блядь, телескопичка, как вот есть у ментов телескопичка такая здесь, вот особенно, блядь, вот такая, вот так нахуй делаешь, она вот такая маленькая, блядь, а там такая, ебать, дубина выходит железная, блядь, телескопичка это у них называется. И вот эту телескопичку, нахуй, хотя бы взять, блядь, вот такую и носить с собой, блядь, это нормальная тема. Хуякс вытащил, нахуй, и шандарахнул ему, нахуй, куда-нибудь, блядь, и потом вызвал ментов, и все, блядь. И вот я только так я вижу тут разговор, блядь, а не вот таких, блядь, долбоебов. Он ведь еще, этот пацан, блядь, высокий, а этот вообще лилипут маленький, нахуй, блядь. Да его ёбнуть можно было вот так, свысока, блядь, шапалак ему, татах, блядь, нахуй. Ну, молодой хули, блядь. Ну, вот такая вот дичь, нахуй, блядь, в Ульяновске. Вот и думайте после этого, нахуй. Явно еще этот хуй в Ульяновске или русский, блядь. Может и татар быть, нахуй. Может и башкиром быть. Хуй знает, кто это, блядь, нахуй. Ну, по роже видно, нахуй, блядь, русский и, мне кажется, сидевший русский, блядь, нахуй. Потому что у него как бы, блядь, гон такой, блядь, ты кого назвал там, ну, такой базар, блядь, у него как будто бы, вот кто сидит, блядь, у них, блядь. Мне же тоже говорят так, что ты сидел, что ли, блядь? Я-то не сидел, но, блядь, базар вот у него такой, блядь. Я думаю, тоже, блядь, сидел, блядь. А вот такая дичь, блядь, ну, пиздец, нахуй. Но это не первый раз уже, блядь, нам уже не удивительно, это хуйня. Ребенка докопался, бедрас. Да, не говори, блядь. Ты американские видео посмотри, там вообще продавцы молчат. Про Евро вообще молчу. Блять. Зуфар Мухаммадиев, ты вроде бы этот, что-то ты там видео только, наверное, смотришь. Я в реальности знаю, что тут происходит. Здесь, допустим, если кому-нибудь что-то сказал, вот даже вот здесь, да, 2 минуты менты приедут. 2 минуты менты приедут, блядь. Здесь даже пальцем никого нельзя трогать, блядь. Вот у меня сегодня только был инцидент с хуями одними, блядь. Они пытались на меня наехать, блядь, здесь, получается, один, потом второй начал что-то. Я им начал рассказывать про манкурта, блядь. А до этого еще один хуй налетел на меня, блядь. Их трогать нельзя.
И вот если кого-то здесь тронешь, блядь, начинает успокаивать тебя. Не его, а тебя. Его вообще забирают куда-то, блядь. А тебя начинают успокаивать, чтобы ты его не ёбнул, блядь. Здесь очень жестко насчет этого. Это не пидорасия, нахуй. Ты там, блядь, не побегаешь с ножом 15-летний гандон, блядь, по садику побегает, нахуй, по школе, блядь. Здесь нет такой хуйни, блядь. В Европе очень жестко насчет этого. Тронул человека, в крайнем случае, блядь, штраф нахлобустят 5-10 тысяч долларов, блядь, нахуй. Штраф, блядь. 5 тысяч, 10 тысяч долларов будет, нахуй, если ты его ёбнешь. Ты будешь ну, так сказать, у них в черном списке, даже не в красном, а в черном списке будешь, и рано или поздно тебя или они возьмут, депортируют, или что-то в этом роде, блядь. Пиздец, нахуй, будет. А если у тебя будет их еще ВНЖ или документ какой-то, они просто возьмут и лишат тебя, блядь, этого документа. Они не церемонятся. Еще раз говорю, 2 минуты менты приезжают, за 2 минуты. 2 минуты, нахуй. Хоть я не знаю, откуда приезжают. Удивительно, что ментовки рядом нигде нету. Ну, за 2 минуты приезжают, блядь. Ты просто сам в шоке, блядь. Просто я знаю, что крутили было. Меня тоже крутили, поэтому я знаю, как это хуёво, блядь. Так что вот так, здесь шутки хуёвые, блядь. И в любом магазине, везде, нахуй, наорали, сразу прибежала охрана, в крайнем случае, и потом охрана тебя держит в одной комнате, пока не приедут менты. И все, ты ожидаешь ментов в комнате охраны. Охрана не лучше ментов, блядь, здесь. Вот так вот. Вот здесь, допустим, у нас... Я же вам рассказывал еще, видео мои видели в ТикТоке, везде крузил, блядь. Здесь был инцидент у меня с одним, блядь, палестинцем, блядь, наркоманом, блядь. Вот он вызвал, он вызвал охрану, прибежало 5 охраны, блядь, чтобы усмирить меня, блядь, ебанутый. Я его даже не тронул еще, блядь, сука, пиздец. 5 прибежали, блядь, 5. И все турки, короче, и начали меня успокаивать туда-сюда, что случилось. Я говорю, я с этим наркоманом жить не хочу, я говорю, блядь, да хуя курит, блядь. И инцидент был жесткий, короче, там, блядь, он на меня орет, блядь, и я говорю, сейчас я тебя шапала, ёбну, пидорас, что орешь, я говорю, ты дурак, я твою мать. И в итоге, короче, я говорю, я говорю, ну, я ему пытаюсь объяснить на английском, я говорю, ты не респект, я говорю, ну, имеется в виду, и ты ведешь себя ну, респект это как бы неуважительно, короче, да, получается. Я говорю, ты ведешь себя неуважительно против меня, блядь, и после этого ты не можешь, я говорю, блядь, мне, блядь, быковать, блядь. А он пытался на меня быковать, то, что он прав, блядь, и то, что он здесь 2 года живет. Ну и ебал в рот, ты 2 года живешь, блядь. Мне-то что, я говорю, я должен нюхать твои, блядь, твои, нахуй, вонючие вот эти дела, что ли, то, что ты куришь, блядь, и так далее. И вот на этой теме, блядь, только охрана здесь пришла. Почему? Потому что они боятся, чтобы ментов звать, чтобы им ЧП не было. Поэтому здесь жесткая охрана. Вот даже сейчас есть охрана. Нас сторожат охранники, чтобы у нас был покой здесь, блядь. Потому что здесь 600 человек, блядь. 600 человек. Поэтому как бы здесь как в консервном банке живешь, и здесь охрана в каждом отсеке есть охрана. Так что вот так вот. Так что здесь везде ухо востро, не так в этой пидорасии. Зарезали пацана 10-летнего, и охрана, блядь, сам тоже получил на ранение. Пиздец, нахуй. Здесь нет такой хуйни, блядь. Если такой здесь хуйня произойдет, то ебануться, всех на уши поставят. Как-то так. А в магазинах вообще подавно, пиздец. Кнопка, 2 минуты менты приедут. Не ведомская охрана приедет, а менты оригинальные приедут сюда. Здесь неведомской охраны нету, как в Федерасии, блядь. Так, война с Ордой, а Сергей Ауслендер. Сергей Ауслендер, кто такой, блядь? Не этот Ауслендер, который, блядь, еврей, блядь, который выходит из Германии. Ауслендер. Вроде он. Ну, егошник кто-то закинул сюда. Почитаем, о чем он пишет. Шансы на победу иранского восстания потихоньку тают. Работают отдельные законы. Руководящей организации оружия и силовой компоненты нет. Режим пока демонстрирует относительную устойчивость. Силовой аппарат развит, вооружен и жесток.
10 вооруженных и хоть как-то обученных людей справятся с сотни справятся с 10 тысячами и так далее. Если не будет внешнего толчка в а Трамп обещал помочь, то быстро наступит выгорание протеста. Когда рядом с тобой постоянно кого-то убивает, ранит, а перспектив победы нет, наступает отчаяние, переходящее в апатию, и люди расходятся по домам. Потом волна репрессий, потом стихнет до следующего витка. Здесь остановимся и как раз-таки сравним вот этот текст с нашими Алсыновыми. Алсынов и 80 человек и несколько убитых ничему башкиров не научило. Никто не встал, ни башкиртлар, ни татарлар, никто не подорвался, все в жопу хвост, как говорится, зажали язык в жопу и убежали и дома сидели, блядь. И потом вас по одному вылавливали и ебли по полной программе. И вот сидите вы, блядь, 4 года, на четверых 40 лет, на четверых 20 лет, блядь, или там пиздец. И вот вы засели, каждому по 8 лет дали, блядь. Да хуя, блядь. Баймакские события, крымоскалинские события. Да хуя, чё, каких событий там не произошло после этих, блядь, Куштау-Байрамов, блядь. Поэтому этот Куштау-Байрамовские движения, которые происходили, блядь, в Башкортостане, они такие же, вот как и в Иране, блядь. Если Иран сейчас конкретно до конца не доведет свое дело, получается то же самое, что и у нас было. Поэтому, чтобы избавиться от того самого, что у нас было, вот, пацаны решили помыть полы, короче. Молодцы, пацаны. Тут потому что никто не убирает, они решили помыть. Чисто ради Аллаха моют. Потому что бардак засрали, короче. Вот. А я сижу и болтаю. И исходя от этого, вот Башкортостан с Татарстаном должен понимать, если Башкортостан встал, вспыхнул, значит Татарстан рядом должен стоять. Вот и все. А тыловая часть, понятно, у нас Казахстан есть. Это уже понятно. Поэтому, когда мы говорим про Куштау-Байрам, мы должны понимать, что мы должны именно делать такое сплочение, что один встал, другие подтянулись. А не так, что один встал, потом всех заебенили и все, по домам, блядь. Не должно быть так. Каждого вы поймите. Если каждый пойдет по домам после той стычки, блядь, вам не жить, блядь. Вас по одному будет выцеплять, каждого, блядь. И каждый из вас второй манкурт будет сдавать друг друга, и вас всех загребут. Одного только забрать, блядь, и будут вас доить, и всех вы сдадите, блядь. Всех подряд, блядь. В принципе, без наземного вторжения кто вообще сейчас на такое решится? Можно рассматривать следующий вариант. Ликвидация Рахбара и верхушки КСИР ударами с воздуха, после чего власть перейдет к гражданской администрации, Пезешкиян и правительство, с которым можно договориться. Но это окно возможностей будет открыто совсем недолго. Думаю, неделя максимум. Это с запасом, и шанс будет упущен. Насчет Пезешкияна, короче, я посмотрел его на днях ролики, короче, я не знаю, закидывал в Телеграм себе или нет. Короче, пиздец, чувак, короче. Его короновали евреи в Америке, короче. Ну, чувак, короче, под евреями. Все, это конченый человек. Если даже он в Иран придет, весь Иран будет под евреями. Но зато будет развратный, как они хотят, нахуй, пить без хиджабов, голожопые, нахуй, и вся хуйня. Но те, которые нормальные мусульмане, которые там останутся, рано или поздно они создадут свое ополчение и разъебут это еврейское создание. Пизешьяна или Хуишьяна, блядь, нахуй. Всех этих кутакбашев, блядь, будут разъебывать другое какое-то объединение в дальнейшем. Поэтому нужно тут, я думаю, подходить с таким вопросом, что нужно ставить сразу нормального человека, который будет топить за независимость Ирана таким образом, чтобы уже не было вот этих стычек в виде, блядь, нахуй, там, дружба с Путиным, блядь, дружба, блядь, еще с кем-то, со всеми диктаторами, нахуй, на земле. Вот этого не должно быть. Поэтому они должны сейчас выбрать конкретно чувака себе, блядь, потом, чтобы локти не кусали. Ну, мне кажется, пока такой не будет. Идем дальше. Ну, вот это я загрузил тоже, но этого до хрена. Пока татары в топе среди подбивших на СВО, в Казани уже стали завозить дешевую рабочую силу из Индии. Вот.
Thank you. Thank you. Thank you. Короче, мне надо отойти. Сейчас. Секунду. Короче, короче, люди помыли пол. Ну, это вы видели, наверное, видео. Это овцу еще раз. Но в одном видосе они создали свой канал в Инстаграм, или егошный канал был. Короче говоря, этот чувак ее называет Наташей почему-то. Наташа говорит. Может, это, не знаю, крещенная татарка. Они же тоже умеют на татарском разговаривать. Крещенная татарка по имени Наташа. И бануться. Но эти видосики, блядь, уже не будем рассматривать, дохуя его в Инстаграме. Но вы поняли суть, что не только Москва сейчас будет страдать этим, и Казань, и Уфа, и везде все будет страдаться. Так что вы не думайте, что только это будет касаться русских. И вас, малкуртов, тоже будут чпокать нахуй индусы. Проблем нету нахуй. Так что вы готовьте нахуй свои, так сказать, нахуй пизденки нахуй, что у вас будут не татары башкиры чпокать, а будут чпокать вас, получается, другие народы. Особенно интересно, что они только недавно были, так сказать, засланы к вам, блядь, а уже нашли телок, нахуй. Получается, это принципиально, нахуй, демографию поднимать приехали, что ли? Вот мне кажется, уже такое чувство появляется, что вас они чпокать приехали, тут не работать приехали, а чпокать, чтобы, блядь, было, блядь, да хуя индусов, блядь, нахуй, в России, блядь. Потому что они у себя не влазят, еще тут приехали. Вот потом будет у вас там Иванушки, дурачки, Наташки, Кашки, Хуяшки, Вовки, блядь, всякие. Заебись. Да еще такое, где-то откуда-то откопал. В нескольких небольших городах Ирана, вырвавшихся из-под контроля режима, силы корпуса стражи исламской революции КСИР начали атаки с использованием крупнокалиберных пулеметов, автоматического оружия и современного военного вооружения. Иран Интернешнл. Само собой, как бы я считаю, что там сидят там дохуя возле Ирана другие ячейки всяких секты, которые ждут этого. Само собой, они вооруженные, и они будут помогать. И они будут смело помогать этому движению. Почему? Потому что Аятулла и вот эти все, бля, аксакалы заебали всех нахуй. Заебали всех нахуй. Вот как Путин нас заебал, так же и те заебали их, блядь. Это нормальная тема. И я считаю, что освобождение Ирана это тоже какой-то просвет в мире. Просвет в мире, потому что мы должны потихоньку по всему миру искоренять таких диктаторов в виде вот таких всяких Аятулла и всякая дичь вот эта ебучая, непонятная нахуй, который, блядь, держит свой народ в этом говне, блядь. И вот самое интересное, я себе это тоже закидывал, Соловьев призывает начать СВО в Армении, блядь. Нихуя себе тема, нахуй. Армяне... Заниматься сейчас не Сирией и не Венесуэлой. Заниматься сейчас не Сирией и не Венесуэлой. Мы не должны терять наших позиций. Но самое важное для нас наше ближнее зарубежье. Для нас гораздо болезненнее то, что происходит в Армении, чем то, что происходит в Венесуэле. Потеря Армении – вот это гигантская проблема. Проблемы в нашей Азии, Средней Азии, Центральной Азии, как ее называют, вот это для нас может быть гигантская проблема. И мы должны очень четко сформулировать наши цели и задачи. Мы должны объяснить. Игры кончились. Плевать на международное право, международный порядок. Если нам для нашей национальной безопасности необходимо было начать СВО. Остановимся. Как раз плевать. Вот именно вот это я вам и пытаюсь донести, блядь. Башкортларга, татарларга. Нам плевать на ихние законы, блядь.
Соловейка этот пидорас, блядь, еврей, блядь, об этом если говорит, блядь. Нам плевать на закон, блядь. Это как раз-таки то, блядь, сионистское, нахуй, выражение людей, блядь. Сионисты что сказали? Нам похуй на вас, блядь. Нам похуй на Палестину, на землю, на всех, на Европу, на всех. Не будем слушать, нахуй, никого. И хуярят Палестину, все закопали, нахуй. А нам почему не похуй? Почему нам не похуй уничтожить Москву, блядь? В чем проблема, блядь? Соловей сам сказал так. Давайте, блядь, выкуривать этого соловья, нахуй, из этого ебучей, нахуй, Москвы, блядь. Выкурим давайте вместе, блядь. В чем этот наш страх? Где наш страх, блядь? Нәрседен біз қорқамыз, мына туғандар, нәрседен біз қорқамыз. Біздің қорқуымыз нәрседен соң, блядь. Барыбір бит енді манқұрт болып, блядь, Украинаға барып отырасыз, блядь. Здесь кто-то задал про как ты относишься к нападению России на Украину. На моем канале не видно, что ли, как? Москву когда будем бить, блядь, уничтожать? Или ты за кого ты такой вопрос задаешь, блядь? Ты тоже или прохиндяй, узкожопый какой-нибудь? Как ты относишься, я не могу понять. Конечно, блядь, нужно Москву уничтожить, а не Украину, блядь. Вот если, я же говорю, если Зеля, блядь, был бы адекватен, и те, которым я постоянно хочу достучаться украинцам, если вы мой канал скопернули бы, где я говорю, именно обращаюсь к Зеленскому насчет этого, что давайте будем, блядь, ебанем, блядь, Москву, блядь. Наверное, вы не из этой категории людей, вообще не могу понять. Залетные какие-то, туристы. Я сколько уже говорю, блядь, в течение этих 3 лет, блядь, давайте соберем войска из наших людей, башкортов, татар, вооружим, и мы будем ебашить по Москве. По Москве будем ебашить, блядь. Мы хотим уничтожить Москву, блядь. Украина нам вообще, при чем тут Украина, блядь? Украина пусть живет сама по себе, блядь. Мы должны уничтожить Москву, блядь. Мы тоже хотим своей независимости. Не только Украина. Мы все тоже хотим независимости. Поэтому вот этих соловей, пидорасы всякие, блядь, сидят там, блядь, СВО в Армению, блядь. Ёбу дался. Ну, давайте дальше дослушаем. Что он дальше говорит? Черт. Территория Украины? Почему, исходя из тех же самых соображений, мы не можем начинать СВО и в других точках нашей зоны влияния? Может быть, нам необходимо сформулировать нашу национальную доктрину и четко сказать, какова наша зона влияния. Заблокировали. И все будет понятно. Заебали. Все будет понятно. Нам надо прекратить метать бисер перед свиньями и плевать, что считают в Европе. Нам надо прекратить жалеть украинцев. О, видите как? Жестокость, проявленная в первую неделю, привела бы к тому, что конфликта уже бы не было, и потери были бы гораздо меньше. Как с одной, так и с другой. Что, закончилось? Заниматься сейчас ни Сирией и ни Венесуэлой. Нам надо прекратить метать бисер перед свиньями и плевать, что считают в Европе. Заебись, да? Нихуя себе. Соловей вообще, блядь, запизделся, блядь. Поэтому, исходя от этого, туганлар, у меня только что вон видели, второй уже ТикТок заебенили. Когда я сказал, на Москву надо ебашить, ТикТок не может выдерживать такие слова. Блокирует меня сразу. Заблокировал гандонский ТикТок, блядь. А сидело там 8 человек. Ну, надеюсь, они не дойдут, куда заходить. Я уже не хочу открывать уже ТикТок дохуя. Третий тоже заебенит. Оставлю на всякий случай на 1 день. Пока те не откроются. Я уже устал ТикТоки открывать, блядь, постоянно. Да, Георгия, Ингрия, Георгия. Вот что ты редко заходишь, конечно. Ингрию хочешь создать, ну, почаще заходи. Нифига себе, 101 человек сидит. Охуеть. Так, ладно, идем дальше. Ну, вы поняли, короче. Соловьев призывает начать СВО в Армении, а также в других точках зоны влияния РФ. Пропагандист говорит, что на этот раз россиянам надо быть пожестче и посмелее, и плевать на международное право. Теперь вернемся в одну тему. А как это тогда было так, что дашнаки убивали узбеков,
за Русь, блядь. А получается, сейчас эти дашнаки стали вашими врагами? Теперь надо идти в Армению, получается? Это пиздец вы лицемер узкожопые, блядь. Вы ебанутые, нахуй, блядь. Вы же, блядь, с армянами, блядь, этими ебучими, как это, блядь, сука, петросянами, блядь, всякими. Как это сдох, блядь. Кидросян, что ли, или как это, блядь? Каясаян, блядь. Каясаян сдох, блядь. Жена осталась, эта срачная, блядь, жена, как ее, блядь. Мартиросян, блядь. Сучка крашеная. И чё? Вы же, блядь, в десна целуетесь с армянами. Как это так вы хотите в Армению, блядь? А, потому что Армения решила с Францией подружиться, да ведь? Макрон сказал, класс, да, поэтому вы решили, блядь, надо отпить, блядь, да ведь? Надо же, блядь, ебануть, блядь, туда-сюда, короче, да ведь? Сори. Потому что Армения была, блядь, хуй положила на Москву и пошла, блядь, строить отношения с Францией, с Америкой и так далее. Вот поэтому вы хотите просто сделать. Не спится? Уж спать уж. Нет, давно что-то он потерялся. Кисаян и Симонян. Да, вот эти. Ты тоже спать? А, да? А, да? Да, точно. Что-то удивительно, что он пошел спать, странно. Давай мне давай. Если не будет... С Арменией покончено. Все, идем дальше, короче. Чуть-чуть отвлекся. Так, неудобно получилось. Откуда оторвали? Серегин Валерий Анатольевич, 89 года, позывной Ревда. Ушел на задание 10 ноября, был в Покровском направлении, пропал без вести 28 декабря. Важная любая информация. Елене, это мой муж. Я вообще-то знаю. Охуеть, блядь. Поняли смысл какой? Ай, блядь, кино тут. Ай, блядь. Короче, дичь конкретная. Ики божабике. Кто-то написал, блядь. Ики божабике. Короче, 89-го года, блядь, Елена ищет, короче, своего мужа, блядь. А потом... нет, кого-то ищет, вот этого Валерку, блядь, ищет Елена. А потом внизу кто-то пишет, Анна пишет Елене, это мой муж. Я вообще-то знаю, говорит Елена, блядь. Елена-то знала, блядь, это кошелка, блядь, что у нее есть жена, блядь, у этого мужика, блядь, мертвеца, может, уже. А Анна говорит, блядь, это мой муж, а Елена говорит, я знаю, блядь, охуительно поговорили, блядь. Пиздец, откуда такое откапывают люди, а? У Кадырова отказали почки. Кремль срочно ищет нового главаря для Чечни, сообщает источник. Кадыров сейчас находится в собственной больнице, к нему съехалась родня. Все, пизда подкралась из-под тишка, блядь. Кит ты что ли был? Аллах суккан, хайван. Ну, как говорится, пухом не будет ему земля, конечно, точно, блядь. Джаханнам. Да, самки чисто. Сейчас они, блядь, станут лесбиянками сразу. Кто? Вячеслав Анананьев, блядь. Анананьев, блядь. Пиздец. Ананатор, блядь. Орешник благословенный. Если к тебе прилетел орешник, поговорить без границ и препон, значит, по жизни ты грязный грешник. К людям святым не летает. Он убеждает, разит, учит, надо потише, скромнее жить. Голос орешника, гром певучий. Прячьтесь по норам, хорьки, ежи. Сука, стихотворчик, блядь. Солнце любви вам несет Россия, строиться и дрожать, ибо Россия святая сила, и никому ее не сдержать.
Вячеслав Ананьев, блядь. Ну ты анонист, Вячеслав, я тебе скажу, блядь, нахуй. Такой анонист, блядь. Как в сказке, чем дальше, тем страшнее. Не говорите, нахуй, блядь. Гуманоиды, нахуй, узкожопые, понаехали тут, блядь, со стихами своими, орешниками, блядь. Сука. Щелкать вас, пидорасов, блядь. Орешники, блядь. В ракете «Орешник» обнаружили советские детали. Ой, сука, разобрались, сука, блядь. Эксперты, изучившие обломки российской ракеты «Орешник», заявили, что внутри обнаружены советские электронные лампы и гироскопы. Ой, пиздец, нахуй, блядь. Хорошо там еще, блядь, индийская корова не вылезла, блядь. Об этом сообщили и специалисты, анализировавшие найденные фрагменты. Несмотря на заявление Кремля о новейшем и уникальном вооружении, ракета, по их выводам, собрана с использованием устаревших советских и ранних постсоветских компонентов. Охуеть, блядь, нахуй. Еще Юра Гагарин с таким летал. Военный эксперт после анализа остатков орешника опроверг утверждение Кремля о современности этого вида вооружения. Ой, блядь. Мамай заманындағы, блядь. Так, Мамай. Мамай заманындағы у нас говорят, когда Мамай был, блядь, Мамай, блядь. И поэтому Мамай заманындағы, блядь, выражение есть у татар, блядь, и башкиртов. Мамай заманындағы нәрсәні бізге, блядь, хотят засунуть, блядь. Мамай сдох, блядь, в те времена эту новость хотят нам пихнуть как свежую 21 века, блядь. Вот тебе Мамай заманындағы орешник, блядь. Собрали, сука, не знаю, может это Путина бабушка собирала когда-то, нахуй, блядь, сука, в сундуке, блядь, где-нибудь там. Ой, пиздец, я ебать того хотеть, просто пиздец, нахуй. Время 2,5, чего сегодня рано ушли все, блядь. Полы помыли, пацаны, молодцы. Более-менее, ну так. Протерли именно пыль, короче. Пиздец, а то насрали везде все. Я хочу предостеречь братьев-мусульман от покупки китайских смарт-авто. У них есть огромные недостатки и даже угрозы жизни и здоровья. Эти авто превращаются в нерабочий кирпич, когда компания банкротится, главный сервер перестает работать. В Китае сейчас 500 неизвестных автомобильных комплектов, которые выпускаются в прямом смысле какими-то свинопасами из деревень, компаниями, производителями кондиционеров, компаниями, которые производят алкогольные напитки, музыкантами, певцами, актерами, ресторанщиками, партийными функционерами и так далее, которые не являются специалистами по производству автомобилей от слова совсем. Китайские автокомпании выпускают автомобили не для того, чтобы делать качественные авто, а лишь для того, чтобы получить государственные субсидии, объявить себя банкротом и бежать с деньгами за границу. Китайские автокомпании конкурируют между собой, и авто безжалостность конкуренция, они чрезмерно уменьшают цены на свои авто, чтобы уничтожить своих конкурентов, и это обязательно приведет к их всех к неизбежному банкротству, и что в конечном итоге все, кто купил эти автомобили, в один прекрасный день окажутся владельцами дорогостоящих кирпичей на колесах. Есть примеры. Премиальная дорога китайского автомобиля бренда Гаухэ, который превратился в кирпич на колесах в 2023 году. Китайский автомобиль ой, короче, пиздец, тут далеко, до хуя. Короче, идем дальше. Сами, короче, почитайте. Так, появилось видео атаковано НПЗ в Волгоградской области, блядь. Ну вот, опять гори ярче, чтобы не погасло. Прям, блядь. Все, пизда, блядь. НПЗ горит. Молодцы, ребятки. Клиент маркетплейса заказал сразу 5000 товаров, доведя сотрудника НПВЗ до истерики. Работник немедленно решил уволиться. Ебануться нахуй. Что происходит? У сотрудника НПВЗ истерика. Заказ на 5000 товаров. Посмотрим. 5000 товаров? Вы сюда заказали 5000 детских товаров? Ну, пиздец.
Все, это моя последняя смена. Я сюда больше нахрен не приду. Вот нахрена тебе столько, а? Себе ну, порядка 5000 человек. Сука. Все. Так. Давайте проверим, как это было. Все, на, я ухожу. Сука. Вот что требовалось доказать, блядь. А вы, пидорасы, блядь, гнали нахрен наших узбеков, таджиков, кыргызов куда-то гнали, издевались. И вот здесь ваш узкожопый не выдержал, блядь, ушел, блядь, нахуй с работы, блядь, аж, блядь. Вы пиздец, 5000 товаров, вы, блядь, кто на ВБ заказывает? Вы ебы дались нахуй? Нахуя вы Черкизово закрыли? Нахуя вы все оптовые рынки позакрывали и открыли этой мандалошки нахуй, вот этой, блядь, корянки, блядь, этот ебучий, блядь, Ваусбери, блядь. Чего вы добились с этим, блядь, нахуй? Люди, что 5000 товаров заказали, блядь, охуели вы, что, ебанутые вы, блядь, что ли, блядь? Я вот здесь за все время я не видел, чтобы вот такую хуйню, блядь, товар, блядь, чтобы кто-то, блядь, принимал заказ или что-то в этом роде. Вот здесь, блядь, я не вижу вот этого, блядь, ВБшной темы, блядь, вот здесь, блядь. Тут есть Amazon, есть вся хуйня вот эта, блядь. Ну, явно, блядь, наверное, там вот этой дичи нету, блядь. Это все как-то, блядь, правильно сделано, блядь. Но не сразу же, нахуй, 5000 товаров сразу, блядь, нахуй. Вы до такой степени усрались уже за деньги, блядь, нахуй, в этот ебучий ВБ, блядь, что вы прям сразу хотите, блядь, и заказ взять, и продать, блядь, и бабки срубить, нахуй. И главное, блядь, на одной точке у вас работает только один вот такой работник, блядь. И вы ебанутые, нахуй. Экономите на работниках. Я ВБ знаю, что за хуевое место, блядь. Я был, так сказать, знакомые мои были, нахуй, в Подольске, город Подольск, там есть ВБшный склад, блядь, гондонский, блядь, сжечь его нахуй надо. И в этом подольском складе, блядь, их как проверяют, как заходишь, как выходишь, там как будто бы, блядь, я не знаю, блядь, сука, догола раздевают, блядь, потом заходишь, потом, когда выходишь, тоже догола раздевают, потом только выходишь и работаешь под пристальными, блядь, камерами, как надзиратели, блядь. Полная дичь там, нахуй, короче. И работа, блядь, постоянно на ногах, не пернуть, не сесть, нахуй. Вот такая она жесткая, вот эта ебаная корянка, блядь, блядь, с Путиным, который в десна целуется. Вот. Как-то так, нахуй, блядь. Понимаете смысл, блядь? Поэтому, исходя от этого, блядь, и плюс еще, если вы помните, в прошлом году, да, когда это все происходило, защищать поехали туда, получается, это ВБшную мразь, блядь, нахуй, перед своим мужем, блядь, да, и умерли, блин, кавказцы. То ли Дагестан, то ли чеченцы умерли просто так, охранники, которые пошли разбираться и друг друга там начали бить, нахуй, и убили друг друга пистолетом, блядь, если помните. Вот это дичь, нахуй. Понимаете, какая хуйня, блядь? И просто, блядь, вот на такие, блядь, интернет, блядь, работы, вот эти хуйню, блядь, я, по идее, оказывается, как-то то ли старый, нахуй, я не знаю, закалки, так сказать, блядь. Для такой хуйни есть базар, блядь. На базаре должны разбираться, блядь, нахуй. Заказ должен приходить как-то, блядь, если, допустим, пришел ему заказ, да, мое видение, допустим, ВБ, блядь, это ебаное. Заказ ему должен не туда пункт приема приходить, блядь. Теперь я понимаю. Пункт приема, мне кажется, здесь нету, поэтому здесь дохуя курьеров, блядь. Они возят. Если к нему приходит 5000 одной хуйни, блядь, это должно быть прямолинейно просто загружено в одно место, и в палет, допустим, и отвезти этому пидорасу домой, блядь, 5000 вещей. Нахуя мучить этого, блядь, ВБшника, блядь, и вот такая хуйня, блядь. Тупизм, блядь. И плюс, если бы у нас вместо него был бы, допустим, индус, наверное, индус вообще там сжег бы эту ВБ-площадку нахуй, блядь. Пусть такого заказа, он охуел бы, блядь. А узбеки, таджики, кыргызы, наверное, бы отышачили бы нахуй вовсю, блядь, преданно, как, блядь, манкурты, блядь, работают, вот так отышачили бы и сказали бы,
Ну и такое бывает. Ну и альхамдулилля. И вот так и ушли бы домой, блядь. А вы даже обосрались, ваши узкожопые даже не могут работать нахуй. Ну какой нахуй? Вы воевать умеете, что ли, блядь, нахуй? Вы, кроме нахуй, как это, долбиться в пердаки, нахуй, вы ничего не умеете, блядь, нахуй. Лесбиянки, да и голубые, блядь. Вон, ВБшные, блядь. Прошмандовки. Так, ну вот опять. Шереметьево превратился в пляж. Пассажиры раскладывают надувные матрасы прямо на полу. Охуительно, нахуй. Потому что тот день я читал вам, говорил, блядь, Шереметьево, блядь, не выдали нахуй эти багажи, вот они там и живут. Вот тебе нахуй. Багажи люди ждут, блядь. В Шереметьево. Коллапс, нахуй, полный, блядь. Ёбадались люди, блядь. Чеченцы и ингуши, по-моему, были. А, ну вот, может, да. Вот, вот. Нормально. Аэропортная жизнь, нормальная тема, блядь. Ладно, хоть вам дают еще там ночевать. А если бы выгоняли бы нахуй? Как здесь вот в Амстердаме выгоняют, блядь. Переночевать нельзя. А вы ночуете нормально, альхамдулилля. Не на улице же, блядь. Вот так вот. Так, идем дальше. А, ну вот это вот кто-то уже описал прям. Ну давайте, а то постоянно Майкл Наки об этом говорит. И здесь сказали. Федеральные каналы и Z-блогеры. Блядь, что далеко сижу. Федеральные каналы и Z-блогеры предпочли не заметить 1418 день СВО, момент, когда война в Украине сравнялась по длительности с Великой Отечественной. Мне кажется, Великая Отечественная, блядь, была она таки, блядь, настоящая, знаете, блядь, когда реально, блядь, фашист, блядь, напал и так далее. Но тоже сейчас отголоски выходят, что-то последнее время. От этого тоже, блядь, что, блядь, все-таки оказывается там не только этот хуй, блядь, фашист немец виноват, а сам Сталин Гандон тоже виноват, блядь. Получается, нахуй Сталин шел уже, блядь, к Польше, блядь, он захватить эти все земли, блядь. И тут в этот момент и этот хуй собирался с этой стороны. В итоге, короче, вот я и получилось говно, блядь, война, блядь. Получается, опять виноваты, блядь, татары, башкиры, казахи, узбеки, чеченцы, дагестанцы, все. Вот они опять виноваты. В этой сталинской, нахуй, и мордорской, нахуй, фашистской Германии, нахуй, войне опять наши виноваты, блядь. Вообще не при делах люди опять нахуй отвечали своей головой, жизнью, блядь, за Москву эту ебаную, блядь. Нахуя? 11 января эта дата была достигнута формально, но ТВ о ней промолчало. Первый канал и Россия первые обсуждали погоду, Иран, летучих мышей и заявления Трампа, но не символичные совпадения, которые сам Путин годами использует в своей риторике. Z-блогеры разделились. Одни заявили, что не понимают ажиотажа, а назвали сравнение политиканством. Другие осторожно признали параллели проводить глупо, но вопросы о результатах возникают сами. Были и те, кто ограничился констатацией факта или предложил отметить дату донатами. Редкие голоса допустили критику, напомнили, что за 1418 дней Вов уже был взят Берлин. А сейчас и так все видно. Остальные предпочли тишину. Дата слишком неудобная, чтобы о ней говорить вслух. Берлин взят, блядь, за это время. Да, базара нет. Может быть. А вы, блядь, сука, блядь, за 3 дня Киев хотели взять, блядь. А тут 1418 дней, блядь. Просто пиздец. Просто я никогда, блядь, раньше не думал, оказывается, по дням считать, блядь. А люди считают по дням, блядь. По дням считают люди. Я в ахуе, блядь. Я вот считаю как годы, блядь. 4 года, блядь. Сука, а если по дням считать, это же повеситься можно. Вы чё, блядь? Охуеть. Ну, пиздец, дичь полная. Ну, тут, конечно, целая куча, блядь, ихних, блядь, э, всякая хуйня. Победа будет за ними, а хуй вам в сраку, блядь. Будет у них победа, блядь. Дичь какая-то. Ага. Кто
Кто-нибудь займется наконец-то вот этим чертом, который представляется башкортом и очерняет нас. Имя и город нахождения этого таджикского студента известно, если что. Не Манкурт, блядь. Опять, что за дичь? Ну, у нас, я могу долго, на самом деле, у меня еще война в Таджикистане есть. Кстати, вы очень редко говорите про войну в Таджикистане, тоже интересно. Хотелось бы послушать лекцию на эту тему, если у вас выйдет на ютубе где-нибудь, будет круто. Если со мной хотите, запишите, слава, ну, ради бога, я только за. Если все, наверное, вот у нас тут час 30 минут уже все это идет. Хорошо. Спасибо большое. Спасибо вам. Что за хуй? Я не знаю, блядь. Мустафа 084, блядь. Не Манкурт какой-то, оттуда взято. Типа башкирский чат-рулеточник Мустафа записал разговор с историей постсоветских конфликтов Нориным. Обсуждали войны в Молдове, Грузии и Чечне. Однако Мустафе хочется так сильно узнать историю своей настоящей родины, что очень упрашивал Евгения Норина прочитать лекции о Таджикистане. Башкир Мустафа с памирским антропологическим типом лица никогда еще не был так близок к провалу. Что за дичь, нахуй? И кто-то ему пишет, Мурат Номад. Кто-нибудь из башкир найдет, наконец, вот этого гандона, который назначен фейсами говорить за башкир? И почему бы не выйти на таджиков, пусть сами его того, не знаю, что у них за это полагается. Впервые слышу о таджике, прикидывающемся башкортом. Что это вообще? Какую цель преследует этот таджик Мустафа? Почему предает свою таджикскую нацию? Эмилия, как это пишет. В качестве собеседника выбирает украинцев, представляется башкиром и начинает втирать им то, что башкирам в РФ хорошо живется. Не знаю, насколько он предает таджикскую нацию, в реальной жизни он в интернете, пространстве он выбрал быть башкиром, чтобы заниматься провокацией. Я слышал про него, постоянно какой-то хуй вылазит, блядь, черт какой-то. Он, что ли? Тут я его не могу узнать только просто, блядь. А нахуя он это делает? Тоже я не могу понять, блядь. Ебанутый какой-то. Постоянно в чат рулетки что-то хуйней мается. В натуре, блядь. В ТикТоке видел я его вроде бы. Поискать надо, найдем мы его. Несет себе сволочь. Именно нашим человеком представляет, чтобы подставлять нас, башкортов, как его можно обезвредить, нейтрализовать. Кто-то пишет. Шахин Шухратович Мустафа Кулов, город Саратов, студент-международник, гражданин Таджикистана, на момент поступления 2017 года, Яндекс в помощь и Google. Канал Мустафа Лайв в Ютубе врет, что башкир из Самары собирает донаты на вранье и на теме СВО, Запад, НАТО, Украина, Казахстан. Ну ебанутый нахуй. Ну это нужно сказать таджикам, блядь. Как говорится, найдем, проблем нет. Но этого долбоеба, блядь, если на самом деле. Я примерно понял, да, здесь у него чуть-чуть рожа другая, блядь. Ну ясно. И мне кажется, он еще вдобавок, если он таджик и такую хуйню несет, мне кажется, он, если там с Памира, он не с Памира, непонятно, может быть, он хуила не чистый таджик, а именно из Памира, который остался из этих уебков, нахуй, из, блядь, армии, блядь, этого, блядь, хуя, блядь, этого. Забыл, блядь. Македонского. Армия Македонского, там есть эти хуи, блядь, крестоносцы, блядь, памирцы, блядь. Вот из этой категории. Это не таджики, нахуй. Таджики их сами ебут, нахуй, по полной программе. Это не таджики. Это от македонского оставшие ашкаль-дашкаль, вот это остатки ебучей армии, блядь. Они рыжие еще бывают, нахуй, такие. Там в Памире их оставили, нахуй. Таджики их туда загнали. И всю жизнь они их ебут, чтобы они приняли ислам, блядь. Какая-то из них часть есть, какие-то мусульмане есть. Но они не все мусульмане. Они вообще ебанутые, нахуй. Ни туда, ни сюда, блядь. Я их встретил в этом, в Германии, да хуя их было. Съебались и просят, блядь, азюль, нахуй, в Германии. Нахуй спрашивают азюль. Из Таджикистана приперлись. Вот поэтому, наверное.
Они говорят, наверное, нас притесняют. Туда-сюда, и вот они, блядь. Да хуя я их там видел, блядь. Таджики прям там даже уже их ненавидели. Ну так, разговаривают-то люди нормальные, обычные нормальные люди. Но, а так, если у них терки нехорошие, значит, не наши. Что поделаешь. Ну, понятно, вот этот Мустафа, значит, понятно. Будем иметь в виду. Сейчас я себе тоже закину на канал. Мы этот поищем, блядь. Мы его найдем, поищем. Самара, да? Надо же определиться, в каком городе он, блядь. Как говорится, найти его хуйня. Ну, найти как? Ну, найти, блядь. Как говорится, ты же его, блядь, за яйца повесить не можешь, нахуй, блядь. Или там, как дагестанцы поехали, шапалах дали, тоже не можешь, блядь, нахуй такое делать на камеру, блядь. А просто можно, я думаю, блядь, нахуй ему просто сказать, что, как говорится, если еще раз он на этом канале вылезет, нахуй, полностью дать ему возможность заблокировать этот канал ебеням, нахуй. Прям, чтобы он заблокировал этот канал. И если он еще раз вылезет оттуда, нахуй, уже второй раз, когда уже, если он вдруг где-то вылезет, нахуй, насчет этого, просто прийти пизды дать и все, нахуй. Просто дать пизды, нахуй. Это же как тот, блядь, Нихмадзянов, блядь. Руслан или как Нихмадзянов, Гандон, блядь. Артур Нихмадзянов. Который Гандон, Алсынова, короче, тоже, блядь, очернял, блядь. Помните? Хуй, блядь, в очках такой. Черт, блядь, Нихмадзянов, блядь. Блядь, Арслан Нихмадзянов, блядь, вроде бы. В Башкортостане этот. Хабировна, попрошайкаса, блядь. Хабировская шваль, блядь. Вот этот черт, блядь. В Бадахшане они живут. Вот из этой категории, наверное. Хуй, блядь. Если он из Памира, я не знаю же он откуда, блядь. Не поймешь же откуда. Ну, вы поняли, да, короче. Так, что тут? Собчак против Скобеева. Она утверждает, что Россия страна-агрессор, но она все равно все равно не иноагент. Почему? Дичь какая-то. Ну, смотреть не будем. Комментарий пишет. Был маймылларға шаныш юк бір вақытта. Ну, понятно. Ну, видосик, о чем они говорят, уж не будем, наверное, сидеть, смотреть сейчас. Так, идем дальше. Так, идем дальше. Так. Пиздец, нахуй. Комментарий такой ебанутый. Я прочитаю. Украинцы нацисты? Да. Украинский народ братский? Да. Получается, это что, нацисты нам братья? Вопрос. И 50 комментариев. Кто-то пишет, давно уже не смешно. На деле нацисты это те, кто называет целый народ нацистами. И ни один украинский народ, любой, кто пытается России отстаивать интересы своего этноса в политическом поле, объявляется экстремизмом и нацистом. Нам ли башкирам не знать. И такая политика нацелена на наше полное уничтожение в итоге. Все должны наконец это понять. Если не поймем, желаемым врагами результат, увы, неминуем. Ну, само собой. Нужно понять другую вещь, блядь. Вот сказали, вот башкар, блин, татарға, вот мы написали, не просто так вот веду, блядь, разговоры с вами. Вот сегодня вот даже рекорды ставим. Сегодня во сколько я начал, блядь, 8. Сейчас часа ночи. Я начал 8. Оттуда 4, тут 3, блядь. 7 часов я с вами. 7 часов вот, я же не хуйней страдаю, наверное, да, ведь пытаюсь донести вам, что в течение 7 часов, что башкар белән татарға душман бер генә, Мәскәү. Душман безнең Мәскәү. Шул Мәскәүне без югалтсак, без будем азатта яшәргә. Ат булачакбыз, Алла бирсә, понимаете? Наша свобода в том, что мы не будем подчиняться Москве. Вот это и есть наша тема всего вот этого ебучего разговора. Там про узбеков говорил, про кого только не говорил, бля. Но а концовка и начало, и концовка это свобода нашим всем республикам. Вот и все. От этого московского вот этого, блядь, щупальца, так сказать, который дотягивается, грубо говоря, до Афганистана. Поэтому мы должны избавиться от этого. Что еще нам нужно?
Так, иранские государственные СМИ сообщают, что в ходе протеста были убиты 109 сотрудников сил безопасности. Ну вот хуй какой-то. Понятно, слушать тоже не будем. Убито нахуй. Так, в Иране уже третий день полностью отключен интернет. Протесты особенно ожесточены в Тегеране. Сожжены банки, налоговая инспекция, по меньшей мере одна база, мечеть и несколько правительственных зданий, включая здание губернатора Тегерана. Еще один эпицентр Мешхет, где репрессии, по-видимому, также особенно сильные. Мешхет – второй по величине город Ирана. В городе Абьек Казвин был открыт прямой огонь боевым патроном, по протестующие защищали себя камнями. Поступили шокирующие кадры из моргов Кахиразахи, к югу от города, где родственники ищут своих близких среди жертв. Здесь можно только, знаете, что взять? Пример, и в то же этот пример нужно будет усовершенствовать, если я правильно сказал, усовершенствовать. Почему? Потому что такие прямолинейные атаки, блядь, в Москву мы точно не будем делать. Мы должны подготовленно к этому идти, подготовленно, не с бухты-барахта, вот так, пух, блядь, нахуй, вот мне, блядь, приспичило на Москву пойти. Нет. Мы вам поэтому как раз-таки это долбочем, блядь, и долбочем, блядь. Мы должны подготовиться к этому где-то, блядь, на нейтральной территории, потом только туда идти и смотреть, блядь, по обстановке, что будет вообще и как это все будет происходить. Вот только тогда мы сможем, блядь, достичь своей цели, блядь, а не так, что бухты-барахты, чё, почё, блядь, непонятно. И пример нужно брать нам из Сирии, как Ахмед Шаара сделал движуху против этого ебучего Асада, блядь. Вот примерно у нас должна быть такая тактика. Боевая готовность, нахуй, должна быть у нас вот такой, чтобы прийти город за городом, брать, нахуй. А попутно, блядь, закрывая, блядь, пидорасов в тюрьмы, а освобождая оттуда нормальных тюремщиков, которые там сидят, и с ними дальше идти на Москву. Примерно вот такая задача должна быть. Это так уж теоретическая задача, а так это уже должны будут говорить конкретные те, которые будут с нами идти, хотя бы с какими-то офицерскими тактическими навыками, блядь. Примерно так, блядь. А не так, что, блядь, пришел я вот, блядь, что-то ла-ла-ла, блядь, рассказал, и мы пошли. Нихуя, блядь. Это нужно готовить, блядь, чуть ли не годами, блядь, нахуй, к этому надо готовиться, блядь. Не с бухты-барахты, блядь. Да, Москва наш общий враг. Ну вот именно, я и говорю. Поэтому как бы нам нужно готовиться таким образом, чтобы у нас не было промахов. Чтобы этого не было. Бізде бұрылып та алға дейбіз бит енді. Вот за это надо отвечать, блядь. Что если мы даже пойдем назад, и это назад, это будет у нас алга. Понимаете, у нас не будет назад пути, блядь. Только алга, блядь. Все. Пока мы не, как говорится, не уничтожим Москву, нам нельзя возвращаться оттуда вообще, нахуй. Вообще. Живыми, не живыми, нахуй. Нам оттуда только вернуться только тогда, когда Москва полностью заглохнет, блядь. Вообще заткнется. Только тогда вернуться можно будет. А до этого только туда идти. Допустим, одна партия сдохла, вторая, третья, четвертая, вот до последнего, блядь, нахуй, заебенить Москву. До последнего. Но Москву они не смогут так, блядь, сохранить. Я вам скажу, блядь. Москву они заебутся держать, блядь, оборону. Потому что в Москву, блядь, чтобы такую оборону продержать, у них, блядь, не хватит столько сил, блядь. У них не будет столько сил. Почему? Потому что тот контингент, который был бы у них, допустим, до Украины, они могли бы, может, удержать. Но сейчас уже после Украины, фу, блядь, уже будет один пшик, блядь. Это чисто останутся какие-то, блядь, там 2-3 человека, грубо говоря, блядь. И все. Так, там уже некому воевать даже, блядь. Половина из них посъебывалась нахуй, блядь. Там некому воевать, по идее, блядь, нахуй. Понимаете, блядь? Там уже как бы старики, вот эти все, они, если даже пойдут, они лягут сразу, блядь. Старики ничего не смогут даже что-то добиться.
Так. Какой-то... Какой-то чувак начал продавать одежду худи под татарским и башкирским флагом. Но ему сказали ошиблись. Ошиблись флагом. Но я наблюдаю, у него как раз таки тот флаг, который башкирстанский флаг у него. Бизнесмен решил продавать худи с башкирским флагом, выбрав флаг независимого Башкортостана вместо действующего. В комментариях ему флаг независимого Башкортостана. Вместо действующего в комментариях ему сообщили, что он ошибся, и на это ошибка принесла ему прибыль. Башкирам худи понравилось, и заказы посыпались. Мне нравится, что флаг независимого Башкортостана становится все более популярнее. Это правильно, ведь валидовский флаг – это символ свободы, самостоятельности и башкирского руха. А нынешний флаг – это всего лишь черновая работа изначального флага. Башкиры отказываются ассоциировать себя с русской оккупацией и преступным российским государством, отдавая предпочтение настоящему башкирскому символу. Подписывайтесь на «Голос Башкир». Молодцы. Вот тема. Хорошо у него прокатилось, блядь. Значит, чувак в нашей теме, получается, если даже, ну, как бы он пока не осознает, что он в нашей теме, ну, получается, он понял, какой тренд ловить, блядь, внутри. Поэтому я всегда говорю Башкортостан, Татарстанка особенно говорю, да, меня не слышат. Я говорю, блядь, займитесь каким-то делом, блядь. Займитесь каким-то делом, которое будет, блядь, нам говорить. Вот я здесь это не могу начать. Почему? Потому что руки связаны у меня, блядь. То этого нет, то другого нету, блядь. Не могу. А у вас есть возможность внутри этим заниматься, так сказать, не выебываясь, как этот с флагом, да, ведь, блядь, ну, такие движухи, блядь, один раз прокатят, два раза прокатят, а потом пизда будет, может быть. А вот как-то вот таким делом, чтобы вы могли тем самым показывать бетон дуньяга, что вы башкортлар. Я вот как раз-таки, когда во Франции был, хотел заниматься именно вот этими всякими, блядь, ручной работой, получается. Но тоже мы не договорились, короче, у меня тоже, блядь, были, так сказать, дела, не получались там. Документальные дела, плюс еще, блядь, это все нужно переделывать, надо заказывать и так далее. И дохуя, короче, денег нужно. Я не смог и оставил это на потом. Вот пока я его не реализовал. Я бы сделал бы так. Башкирские, татарские все орнаменты, все, что есть, блядь, вот эту всю хуйню привезти надо сюда. Вот я хотел сюда их загнать, блядь. Сюда загнать, и есть места, куда их продавать было, так сказать, в Париже. Вот, и хотел туда, короче, это загонять. Ну, нихуя. Никто навстречу не пошел, блядь. И я понял, что всем лучше, не лучше, а всем сразу нужно деньги подавать, блядь, а они не идут на какую-то, так сказать, поддержку там независимого Башкортостана, независимого Татарстана и так далее. Они этого не слышат. Им похуй, блядь. Людям нужны только деньги. Поэтому они идут убивать, блядь. Вот им дает Путин 200 тысяч, блядь. Они за 200 тысяч идут, блядь. Вот и все. Но им, блядь, будущее, блядь, Башкортостан с Татарстаном вот с такого ракурса, блядь, не со стороны убивать, блядь, а со стороны создавать, блядь, какие-то орнаменты, какие-то движухи, которые я им должен был предложить. Я ей предлагал, а они сказали нет. Абы акча керек, они мне сказали. Деньги давай, будет. Вот и все. А просто так они не хотят делать. Вот и все, блядь, нахуй. И после этого вы понимаете, что с такими людьми, блядь, мы никуда не двинемся. Потому что если люди твою будущую независимую страну, так сказать, Башкортостан и Татарстан, уже пытаются разводить на бабло, нахуй, с ними мы далеко не уедем, блядь, я вам скажу. Потому что мне, допустим, никто денег не дает. Вот примерно мы все такие должны быть, блядь. Мне никто ничего не дает, блядь. Я сам, блядь, самопроизвольно к этому пришел, блядь. Но у меня даже никто не знает об этом, блядь. У меня ни один родственник об этом не знает, блядь. Что я делаю, блядь. Все скрытно, нахуй. Все скрытно. И никто никого, блядь. Вот один день в ТикТоке меня увидел один брат чеченец из Франции.
Говорит, это ты, что ли? Я говорю, ну, узнает же, наверное, меня. Я, наверное, а я его вот это не знаю. Он меня начал узнавать и говорит, я это. А, я говорю, понял, кто. Вот так вот. Меня как бы узнают по каналам, блядь. А так ни один родственник, никто меня еще не увидел, блядь, нигде. Я им тоже не говорю, чем я занимаюсь. Вот как-то так. Потому что нахуй им знать, блядь. Я знаю, что начнут уговаривать, меня успокаивать, нахуй. Не надо, тебе пиздец будет, туда-сюда, короче. Да я им нахуй, блядь. Пиздец, не пиздец, нахуй, на том свете все равно окажемся. Вот так вот. Вот как раз таки, вот именно, вот именно. Вот. Вот этим вещами я хотел заниматься. В тему прям попало. Примерно. Видите? Ручная работа. Я же тоже как бы сам же люблю ручной работой всякой заниматься, всякой хуйней занимаюсь там. Вязать, туда-сюда, вот такие вещи, блядь. Вот эту тему надо прогонять надо было. Я хотел этим заниматься, но пока не получается. Пока личные свои какие-то финансы не появятся, наверное, я не смогу это начать. Ни на кого нельзя надеяться сейчас. Китай и США в Латинской Америке битва за ресурсы и влияние. Ну да. Ну, блядь. Прикол, блядь. Ну, суть, блядь, понятен, блядь, что американец этот, блядь, просто Трамп хотел забрать это все место, блядь, из-за нефти, блядь. Что на микрофоне написано? Абдулло. Журналисты России-1 проверили знание русского языка у мигрантов во время рейда, блядь. Нихуя себе. Позорище, блядь, ну это вообще пиздец. Это Абдулло. Что? Абдулло. А какой вы тут цвет, знаете? Зеленый. Русский язык? Да, экзамен Чуть. сдавали. Да. И как сдали? Убили? Да. Можете прочитать, что у нас на микрофоне написано? Да. Что написано? Это Абдулло. Что? Абдулло. А какой вы тут цвет, знаете? Зеленый. Русский язык? Да, экзамен Чуть. сдавали. А где он там зеленый видит, нахуй, блядь? Там синий, блядь, он зеленый говорит, ну, пиздец они обстремали, нахуй. Сори. Дебилизм какой-то, блядь. Ну вот, опять, блядь, возвращаемся, блядь. Вот я не хочу вроде бы в Узбекистан лезть или куда-то в Таджикистан, блядь, опять эта хуйня, блядь. Вот у вас спрашивают, блядь, куда вам аж давлат-то, блядь? Мано давлатта, вот за все, вот 10 лет, как я шараю, блядь, по Европе, блядь, никто меня никогда не спрашивал, какой цвет у меня, блядь, куртки там, или я шпрехую или не шпрехую, блядь. Шпрехен же дочь, блядь, или keine Ahnung, блядь, или там speaking English, блядь, или speak parle français. Никто у меня не спрашивал, блядь. Тут нет этого, блядь. Тут есть такое. Если хочешь знать язык, иди учись. Никто тебя не доебывается, блядь, почему ты не говоришь, блядь. Какой цвет это, какой это как детский сад, сука, блядь. Нет здесь такого, поймите, блядь. Ищан селер, блядь, любому вот здесь, любому узбеку, хоть кому там, позвоните куда-нибудь вот сюда, блядь, в Роттердам, допустим, спросите, блядь, ты язык знаешь? Он скажет, нет, блядь, не знаю. А как живешь? А живу, блядь, нахуй. Живет он, блядь. Понимаете? А вы дятлы, нахуй, натуральные, блядь, едете, нахуй, блядь, сука, блядь, в эту ебаную Москву, блядь, подметать, нахуй, унижаться, блядь, и еще учить язык, блядь, принудительно, блядь, сдавать экзамены еще, ёб твою мать, блядь. Пиздец, нахуй, блядь. Здесь, когда человек приезжает по визе, вот я вам давайте насчет этого чуть-чуть глаза открою. По визе, когда вы приезжаете по рабочей визе, вас вообще никто не требует за язык, блядь. Вообще нахуй, блядь. Ничего нам нахуй не сдавать, ни экзамен, ничего не надо, блядь. Там, может, где-то там у вас, когда вы в посольстве принимают, наверное, там hello, what is your name, да-ла-ла-ла-ла, блядь. И все, нахуй, блядь. И все на этом, блядь.
Вам не надо знать язык, блядь. Вы едете на черную работу. Нахуй вам дворниками работать в Москве, знать язык, блядь. Ты знаешь, что метла, блядь, пизда, блядь. Все, тебе хватит эти 2-3 слова, блядь, нахуй. Сучка, блядь. Вот такие слова ты можешь выучить, блядь, чтобы их нахуй послать. Иди нахуй, ты знаешь все равно это. Ты иди нахуй знаешь с детства уже, блядь. Каждый узбек знает иди нахуй слово. Так что, блядь, вам не надо учить даже, блядь. Вы просто не можете понять, ебаный в рот. Сука, блядь. Унижение, пиздец, нахуй. В посольстве Ирана в Лондоне иранцы заменили флаг Исламской Республики на флаг Ирана. Дичь, короче, ладно, не будем смотреть. Везде Иран, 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 бля, заебут. Эх, ну, давайте вот чуть-чуть о нас давайте поговорим. Трамп будет нефть покупать по рыночной цене у Венесуэлы, в отличие от Китая и России, которые покупали по цене чуть дороже воды. Он там ничего не захватил, он контракт нормально подписал. $2 за баррель. Нихуя себе. $2 за баррель будут продавать? Хотите сказать или что, я не понял. Саки Валиди великий человек. Да. И вот давайте вот про башкир почитаем-ка. Говоря о башкирах, мы говорим о силе и отваге. Но почему мы забываем про башкирскую смекалку? Не только в быту, но и в сложной политической арене. По сути, наш народ есть благодаря дальновидности и стратегическому наших предводителей и батыров. История Башкирии – это череда сложных многоходовок, лавирование между могущественными соседями, поиск союзников и ресурсов, искусство дипломатического давления, хитрости, которые применялось в бою. Башкиры часто рассчитывали свои силы и бездумно не бросались в битву, а старались проявлять смекалку. Самая любимая тактика – скифская ловушка. Попытки заманить врагов в лед, в лес, в горы, в западню. Анализ преимуществ противника и принятие новшеств. А в сочетании с упертостью, стойкостью и отстаиванием своих условий, эти качества и позволили народу пройти испытания через века. Говоря про упертость, вспоминая послов к османскому султану Ахмеду III в 1711 году. Например, когда турецкий султан отказался принимать послов башкир, башкиры не теряли надежды. В итоге один из них бросился под колеса султану и добился аудиенции. Правда, успеха переговоры не принесли. Однако посольства отправлялись и с калмыками, казахам, нагайцам, крымским татарам, каракалпакам. Последнее имело результат. В общем, к чему я это? Хочу, чтобы кроме воинственности в истории башкир мы не забывали и про ум, предки, вписавшие себя в историю образования, не пренебрегали. Алдар Исикеев, блин. И, кстати, я этот рассказ просеял, короче. Надо позвонить человеку, надо забрать заново PDF-формат. Алдар Исикеев идеально воплощает сочетание воинской доблести и дипломатического ума. Салават Юлаев не только символ борьбы, талантливый тактик малой войны, но и поэт, воспитанный на традициях восточной поэзии и философии. Кинзя Арсланов – грамотный человек, знаток Корана, без которого мог и не состояться Салават Юлаев. Именно он писал манифесты и переводил их на тюрки. Это те, кто сразу пришли на ум, но еще много примеров. Забавно, что перечисленные люди Тарханы башкирской интеллигенции, которые обязаны были быть не только образованным родители, позаботиться об образовании, но и должны были реализоваться как воины. Да, я себе закину тоже в группу эту. Очень интересный рассказ. Меня этот, так сказать, одушевляет, радует деген кебек. Қуанатлы шындап мені бұл сөздер. Бұл қанатлы каналынан келіп шыққан енді сөз. Ну, что я могу сказать? Нам, знаете, всегда, я же говорю, брать надо то, что наши, так сказать, предшественники, которые перед нами были, оставили нам для чего-то какие-то ихние подвиги, какие-то ихние движения и так далее. Нам нужно брать оттуда толк. Толк надо брать, блядь. Нахуя мы живем тогда, если мы бестолково живем, блядь, просто так просирает. Что нам нужно именно брать, так сказать, бірінші, наверное, блядь, нам надо рух
ruhni ko'tarish kerak bizga. Eng birinchisi ruhni ko'tarib, ruhli bo'larga, блядь, qo'rqmasga kerak, блядь. Понимаете, блядь? Biz bitin все-таки, блядь, shu Boshqirdistonda, men O'zbekistonda 13 yoshim mahatli yashadim, блядь, а потом Boshqirdistonda yashadik. Biz bitin shu Boshqirdistonni havosida yashagan xalq bitinda. Biz, блядь, так сказать, блядь, ну, за Башкортостан мы, я не знаю, блядь, должны горой стоять, я так думаю, блядь, а не просто хуйней маяться, блядь, идти туда, идти сюда, блядь, и воевать за кого-то, блядь, непонятно за кого, блядь. Вот мы должны, наверное, именно свою идентичность именно строить на этой земле. На этой земле и оттуда высасывать все данные, вот подобие этого, блядь, кем они были, наши предки и так далее, кем они были. Если, допустим, были они манкуртами, блядь, значит, нам измениться надо, нам не быть манкуртами. Были они какими-то позорными нации, предателями, значит, нам не нужно быть такими, блядь. И оно же не сказано, чтобы, блядь, вот один был в ошибке, блядь, природы, так сказать, и другие, вся семья должна в ошибке жить. Блядь, мы не должны такими быть, блядь. Каждый человек свой прогресс жизни должен проходить сам. Мы прогрессируем, блядь, значит, bizga o'tirga kerak. 1 yilmi, 1 yil ham, блядь. 100 yilmi, допустим, mana bizga berilgan ekan, shu 100 yilni biz o'tirga tegishimiz birgalashib, блядь, а не так, что, блядь, там, блядь, вот мой дед это не делал, и я не буду это делать, нахуй. Хуй, блядь. Ты долбоеб, что ли? Твой дед, может, был вообще мунафиком, блядь, намаз не читал и так далее. И ты тоже таким будешь, что ли? Так не должно быть. Вот мои деды все были, грубо говоря, коммунистами, блядь. Все, пизда. Они не читали намаз, ничего не делали. На войну сходили 41-45, блядь. Все, пизда. Я же не пошел к их пути, блядь. Я иду как мусульманин иду, альхамдулилля. И мой путь другой, блядь. У каждого свой путь, блядь. И я что оставлю детям, так же должно быть. Понимаете? У каждого так должно быть, блядь. Значит, мы берем какие варианты, блядь? Варианты сильных, которые не сломались, которые жили в исламе и шли к этому. И в первую очередь шли за свой народ, блядь. А не, блядь, за чужой народ идти мочить этих украинцев, блядь. Это пиздец, нахуй. Это позор, блядь, пиздец. Если бы наши предки сейчас, допустим, как-то, блядь, живыми оставались бы, но не могли бы, допустим, ну, в живом виде, где-то там, да, и мы не могли бы с ними общаться, ну, они бы охуели бы, блядь. Они просто охуели бы, что мы такие долбоебы. Они сказали бы, наверное, блядь, sizga biz Boshqirdistonni qoldirdik. To'g'ristonni qoldirdik, блядь. А siz vishsiga bitirgansiz, блядь, berib урусlarga. Ular shulaygina deyri, блядь. Вот по-другому никак, блядь. Они бы сказали бы, вы что, ебанутые, нахуй отдавать, блядь, наши, которые мы кровью эти земли забрали, блядь, а вы отдали, блядь. Они бы так и сказали бы. А мы все равно нихуя не понимаем этого, блядь, нихуя. В Туле участников войны в Украине планируют увековечить с помощью цирковых представлений. Артисты будут выступать под патриотические и военные песни. Ой, блядь, пиздец, нахуй. Цирк, нахуй, и клоуны, блядь. Башня, из башни вытащена. Ну-ка, что же он сказал, блядь? Министр иностранных дел Турции Хакан Фидан. Исламский мир пробудился от глубокого сна, длившегося 100 лет. Когда мы собираемся вместе, мы осознаем, на что способны, и убеждаемся в необходимости единства. Эти заявления прозвучали на фоне формирования важных региональных альянсов между Саудовской Аравией, Пакистаном и Турцией. Не исключается возможное присоединение Египта, а также других арабских государств. Пока что не произошло событий, которые на практике подтвердили бы прочность и реальную эффективность этих союзов, а также их возможность перехода от оборонительной модели к наступательной, особенно на фоне израильских экспансионных стремлений. Ну, что я могу только сказать? Иншаллах, пусть этим пидорам Аллах Та'алям даст крепкий иман, вот и все. Потому что вот эти все 3 нации, получается, они друг другу вообще ни пизды, ни в армию, нахуй, ни в Красную армию, не близки, блядь. Ни одна, нахуй, блядь. Турция, блядь, арабам, Пакистаном, Турция, блядь, пиздец у них, блядь. Ну, если у них будет крепкий иман,
Может, они на километрах, блядь, создадут какую-то траекторию, блядь, полета. А так, ну, не смогу что-то сказать, блядь, пока. Молчу. Реза Пехлеви, сын последнего шаха Ирана, которого протестующие считают законным наследником иранской власти, записал новое обращение, обращаясь к Аятолле Хамини. Мое послание тебе, Хамини, простое. Уходи сейчас, и ты сможешь дожить свои дни рядом с Асадом в Москве. Сука, Москву с Асадом пиздуй, он написал, блядь, я охуею, блядь. Ну, давайте послушаем, блядь. ترین پیامی که داریم به خامنه‌ای میدیم این هستش که این آخرین فرصته، میتونید پاشید برید بغل دست بشار تو مسکو بشینید، ول کنید مملکت رو، بذار مردم ایران به حکومت خودشون برگردن، دست از سر این مردم بردارید. چقدر میخواین قتل کنید؟ چقدر میخواین مملکت ما رو بچاپید؟ بس دیگه، مردم کلافه هستن و به همین دلیل به تو خیابان میان. به همین دلیله که انتظار دارن از نیروهایی که نظام میخواد به عنوان سرکوب استفاده کنه. یادشون نره اینا برادران و خواهران خودشونن تو خیابون. به خاطر چی؟ به خاطر یه کیسه برنج و روغن میخواین بدنام بشید در مقابل تاریخ، پاسخگو نباشید. این الان فرصتی است که به مردم بپیوندید و این پیام رو فکر کنم کاملا رژیم فهمیده. باز میگم Даже без перевода засунули. Ну, понятно. Он сказал, Москваga бор deyapti. Туда-сюда, Москваga бор. Москвада яша, туда-сюда. Ну, примерно по его мимике разговора или вот этого сленга, так сказать, можно понять по каким-то словам, можно понять, что он сказал. Ну, примерно. Угадать можно, да, что он сказал. Там Москву, туда-сюда, блядь. Оставь там всех, наверное, что-то он говорит, наверное. Ну, короче, ясно. Что я могу сказать, блядь? Один, вот, кстати, мысль приходила, давайте вот это скажу. Сейчас вспомнил, как раз он мне напомнил эту мысль. Допустим, я один раз уже такой высказывал, но как-то еще раз решил, может, как-то, блядь, не помню, как там высказывал. Короче, допустим, вот есть у нас Хабиров, Минниханов, Кадыров и вся вот эта шушера ебаная, да, ведь, блядь, которые главят этими, так сказать, нашими регионами, главы регионов. Сейчас уже они не президенты же. И я бы, допустим, если мы могли бы, допустим, организовать свое какое-то, так сказать, политическое движение в виде какого-то, так сказать, блядь, не знаю, ну, движение какое-то, Курултай какой-нибудь. И оттуда, с этой трибуны, я бы сказал бы Хабирову, Минниханову, Кадырову и всем, кто там, блядь, живых останется еще, сказал бы, итак, мы хотим зайти, блядь, разъебать Москву. Если вы хотите спокойно уйти, то вот вы, конкретно, вы можете спокойно уйти, оставив все. Вот берите то, что, блядь, нахуй унесете, и пиздуйте в какую-то другую страну, и вас никто не будет искать. Просто уезжайте, просто бросьте хозяйство. Башкортостан, Татарстан, там Чечню, Дагестан и так далее, и другие регионы. Просто уезжайте. И мы заходим на Москву. А если вы сейчас это не поймете, не услышите и не уйдете, то придется, мы вас будем замочим, блядь, сразу поголовно. И такую же тактику нужно сказать и в Казахстану. Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, Афганистан, всем сказать. Дорогие мои президенты, короче, мы хотим организовать независимые свои, правильно независимые республики. Прошу вас, по-хорошему, мы просим вас всех, да, съебаться нахуй, потому что сейчас пойдет, блядь, режим Путина нахуй, и вы тоже, блядь, окажетесь в неудобном положении, и все равно мы за вами придем, и вам нужно будет, блядь, все равно куда-то бежать, блядь, от нас. Поэтому сейчас, пока есть возможность, оставьте нам, блядь, это все хозяйство, правительство, все оставьте нахуй, потихоньку соберите свои манатки нахуй и пиздуйте с республик. Казахстана, Узбекистана, Кыргызстана, Таджикистана, со всех республик и уебывайте куда хотите. И в этот момент
Если они не послушают, они скажут: нихуя тебе, чё, кто вы нахуй, блядь, мы вам не дадим ничего. Если они такое скажут, а мы скажем, блядь, а мы новая сила, блядь. Мы новая сила против этих, сука, стариков вас, блядь. Қартайып біткен құттақ башларына біз сіздерге келеміз. И вот и все, блядь. Бұл қарт кішілер бізге нахуй нужны, блядь, правительство. По 80-100 лет нам им, блядь, как Трамп, блядь, нахуй. 79 лет или сколько ему по гондону, блядь. Нахуя нам нужны такие, блядь, Байдены, блядь, которые или как ходят, блядь. Нахуя? Даже вот, в принципе, даже нас взять, допустим, если даже мы куда-то пойдем и в дальнейшем мы будем, блядь, уже как бы не в силах что-то делать, блядь, нахуя нам, блядь, оставаться где-то, блядь, там, блядь, где-то там командовать чем-то, блядь. Нахуя нам это нужно, блядь. Понимаете? Поэтому им нужно просто альтернативную силу показать, блядь. Если мы вот эту силу, Башкортостан, Татарстан, все регионы, блядь, если покажут эту силу альтернативную, только тогда мы сможем, блядь, им, блядь, доказать это. Сказать, по-хорошему пиздуйте. Вот как раз таки такой пример получился сейчас у Трампа, блядь. Как он, блядь, спиздил венесуэлского, нахуй, этого хуя, блядь, диктатора, блядь. И, ну, это, конечно, удивительная вещь, конечно, блядь, этому что-то я не верю, конечно, как так произошло, блядь. Но, по крайней мере, блядь, вот, допустим, ему предупреждал Трамп, блядь, давай успокойся, успокойся, и хуях спиздили его. А у нас в нашем приоритете было бы по-другому. Допустим, мы никого ничего там спиздить не будем, блядь. Мы реально просто зашли бы, допустим, если у нас было бы такое ополчение, да, ведь готовые уже, мы просто зашли бы, взяли бы нахуй Хабирову, блядь, и Миниханову до этого предупредили бы, они, да, нет, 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 зашли бы, пизды им качали бы нахуй, и все, в тюрьму до лучших времен, так сказать, блядь, обоих нахуй этих пидорасов. Ну, конечно, там не только их двоих, блядь, там да хуя их, блядь, там вся басота это, блядь, весь Курултай надо будет ебашить нам. Само собой, блядь. Там, блядь, начальник, блядь, РОВД, блядь, и ГИБДД, блядь, все это русские там, блядь, вообще сейчас стоят, блядь. Наших нету там. И вот их тоже надо будет всех за жопу взять. И исходя от этого, там, блядь, у нас дохуя кого за жопу брать. Но здесь именно президентам это надо будет сказать. Вот, вот такой, блядь, подход бы я бы им бы подход сделал бы. Почему? Потому что если мы до такой степени, так сказать, люди, которые отвечают за свою жопу, мы можем как мужики им сказать: так, вы выбираете нас, тихо уходите, или ты выбираешь, допустим, того же путинасоса, и вы остаетесь, и вам пизда, блядь, нахуй, погибель, блядь. Или вот что-то в этом роде, блядь. И было бы, я думаю, это такой, так сказать, скачок. Скачок к тому, чтобы смена власти максимально пришла бы как бы без войны. Вот без сильной войны, так сказать, блядь. Потому что если нам забрать Башкортостан с Татарстаном без боя, так сказать, на словах, разъебать на словах Хабирова и Миниханова, то, значит, за мной после такого разговора должны стоять, блядь, ну, минимум какой-то отряд, блядь, вооруженный, понимаете, который может в любое время вломиться в Башкортостан с Татарстаном. Это само собой, блядь, наверное, движение, вертолетное движение, блядь, там и очень тяжелая артиллерия должна быть идти. Вот как-то таким образом можно было бы распиздить этих пидорасов. Ну, чтобы, как бы, знаете, как стоишь, им, Хабирову и Миниханову как-то звонишь, блядь, с видеосвязи или как-то, я не знаю, блядь, доносишь ему, блядь, эту ебучую видеосвязь, блядь, что за нами стоит, блядь, орда такая, блядь, в реальном времени, блядь, и мы готовы войти в Башкортостан с Татарстаном. И если они не понимают, не идут навстречу, блядь, значит, идем, мы заходим, забираем все ключевые места, блядь, Башкортостана с Татарстаном, и потом уже идем, блядь, воевать с Москвой. Вот только таким образом мы сможем успокоить, блядь, этих пидорасов и разъебать Москву. По-другому никак, потому что нам нужен плацдарм. Плацдарм, потому что на украинскую землю нам уже все, пизда, надежды нету, там не хоть там что-то искать, звать, ждать, блядь, пизду, все уже, все. И поэтому нам нужно новый плацдарм, блядь. Новый плацдарм это только внутри Башкортостана с Татарстаном, все. Это, блядь, Куандык, Оренбург, блядь, и так далее, блядь. Другого нет варианта. Я так считаю.
Армия реальная сила. Да, Куандырский коридор и вот эти места, блядь, забрать эти все места под себя, блядь, потому что там уже, когда мы зайдем, вы понимаете одну вещь, блядь, там очень малое количество против нас будет, очень малое количество. Там весь, блядь, Башкортостан с Татарстаном за нас станет, вот я за это 100% уверен. Там станет только те манкурты, которые реально манкурты, вот реально манкурты, вот они станут, а которые, блядь, ждут такого какого-то прогресса и спасения Башкортостана с Татарстаном, они никогда против нас не станут. Никто против нас не выйдет. Вот это я тут 1000% гарантии даю, блядь, против нас не выйдет никто. Потому что изначально, вот почему я говорю, блядь, собрать нас всех надо. Никто еще не услышал. Никто не услышал, не хочет никто собираться, блядь. Ни Айсен, ни Габасов, никто, блядь. Если вы ведете такие разговоры, то если вы не собираетесь, если мы не будем собираться, кому собираться, блядь, ёпта? Вот кого мне собрать, блядь, если мы не можем собраться здесь даже просто на эфир? Кого мне собрать, блядь, чтобы показать, что есть у нас какой-то контингент людей, которые против Москвы, блядь? Кого мне собрать, блядь? Вот удивительный вопрос, блядь. Тех, которые внутри Башкортостана, я их не могу, не имею права. Которые наблюдатели наши, да, они не могут, блядь. Они могут только когда выйдут соединяться, а внутри они не могут. Мы их не можем подставлять, блядь. И им все, пизда, блядь. Вон как Алсынов завяжут, блядь, и дадут не 4 года уже, а по 20-30 лет. Потому что связь с нами, блядь, минимум вам, блядь, будет светить и до конца жизни, нахуй, блядь. Тюрьма, блядь. Поэтому я считаю, что в таком ключе, в таком вот состоянии, так сказать, как мы сейчас ведем разговор, мы можем только это вести в руках, с оружием на руках. Или как это правильно сказать, блядь. Қолымызда, короче, құрал боларға тиіш. Құралсыз біз бір кем түгіл, блядь, нахуй. Понимаете? Бізде құрал боларға тиіш. Вот примерно, поэтому я сопоставляю и сравниваю именно вот, когда Асада ебашили, именно вот это Ахмад Шаара, вот ихняя система, вот мне очень прям зашла она мне, блядь, она понравилась, блядь, эта система. Бой, само собой, и умерли люди, само собой, они шли к цели, потому что у них была одна цель – спасти свой народ, блядь. Вот у нас то же самое будет. Базара нет, бой будет. Без боя никак, блядь. Поэтому мы должны подготовиться к этому бою, блядь. Трусы мы, не трусы мы, блядь, да похуй, блядь, нахуй. Нам подготовиться надо к этому, блядь, и показать, что мы есть, блядь. Допустим, да, 10 тысяч, там, 50 тысяч нас должно быть, понимаете, там, 10-50 тысяч нам надо собрать народ, блядь. Само собой, мы же не будем собирать там с Африки, с Пакистана, с Индии и так далее. Нам нужно собрать своих, блядь. Своих собрать нужно. Нам тоже нужно, блядь, доказать самим себе даже, доказать, что все-таки есть еще люди с нами. Так сказать, блядь, нахуй. Еще есть, так сказать, пороховица, порох, блядь, так сказать, который ёбнуть, блядь, по Москве может. Но для этого, блядь, я не знаю, как, на какой выйти, так сказать, объем эфиров, блядь, чтобы это прозвучало очень громко, понимаете? Нужен очень громкий микрофон. Очень громкий микрофон, где, допустим, если Габасов с Айсеном не может сказать, то я смогу сказать. Нужен громкий микрофон на весь мир. Вот только тогда мы можем что-то передвинуть. По-другому никак, нахуй. И я готов это все сказать, блядь, в любом эфире. В любом эфире, блядь, я уже созрел к этому, да, наверное, так сказать. Потому что бывает у людей стеснительность туда-сюда, блядь. Я переборол эту стеснительность. Может, чуть еще осталось, не знаю, блядь, перебороть надо. Но вот эту стеснительность нахрен убрать полностью, нахуй. И говорить уже за народ, конкретно тет-а-тет к народу. Общение вести с народом Башкортостана с Татарстаном, блядь, чтобы они поняли, что без этого никак. Без этого никак. А то, что там вам плохо туда-сюда, вы понимаете, умираете туда-сюда, об этом уже как бы уже не мелочиться.
а говорить уже конкретно. Вот мы собираем людей, мы хотим собрать столько-то, столько-то людей, и вот этот процесс уже у нас вот стартанул, допустим, есть место, допустим, где мы собираемся, там будет обучение на оружие, сюда, туда-сюда, вот это все. И это все делать в открытую. Делать в открытую, почему? Чтобы уже в этот момент Кремль уже понимал, что неизбежно ему будет пизда, блядь. Вот он должен об этом. Тут скрывать не надо ничего, блядь. Тут скрывать только одно надо. Заход. Вот. Подготовку скрывать не нужно. Принципиально надо раздуть это, блядь. А вот заход, когда это произойдет, вот эту тему нужно скрывать пиздец. Даже с теми, которыми ты будешь участвовать в этой хуйне, только должны будут знать, допустим, мы и еще кто-то там. Очень мало людей, когда это будет заход, блядь. Он должен быть так начаться, что тем людям, которые вот в этой общаге, допустим, живем, в этом гарнизоне, допустим, живем, допустим, 500 человек в одном, в другом там 500 и так далее, 10 тысяч, да, они должны будут только подорваться, как в армии, на тревогу. Вот когда им за это время, допустим, год-два, блядь, за это время нужно будет вдолбить, что будет тревога, одна тревога, один, как это, в исламе говорят же, подуем в рог, говорит, и все вы станете, да, nimadan, qabrlardan, когда этот в рог подует. И вот типа в этом роде, не в рог, конечно, дуть будем мы, а будет, как говорится, стендап, как говорится, утренний или там ночной. И в этот момент будет уже идти мы. И поэтому этот день никто не должен будет знать. Вот это будет конкретное наступление, а по-другому никак. Это будет подрыв, и как бы, а подготовка там, хоть, блядь, пусть 10 лет будет идти подготовка, разницы нету. А вот именно наезд и заход туда должно быть вот так. Щелкнуть, блядь, хуяк нахуй, или меня, или кого-то там, какого-то офицера щелкнет. Давай сегодня, нахуй. И вот сегодня оно должно произойти. А к нему, морально вот эти все, которые не знают, даже могут быть не готовы. Но мы должны быть готовы, которые будут этим всей хуйней кухни командовать, чтобы принципиально мы должны будем готовы быть во всем, чтобы вся техника, все на высшем уровне должно быть готово, блядь. Чтобы каждый автомат стрелял, блядь. Каждая хуйня была боевая готовность. А люди, это как бы физический контакт, так сказать, понимаете, подорваться, допустим, на, как это, блядь, говорится, на подъем, блядь, вот это, как, блядь, на тревогу, блядь, в армии, как говорилось, блядь, забыл. На тревогу подорваться, это было час ночи, в 3 часа ночи нас подрывали в армии. Ты не знаешь, когда подорвут, блядь. И тебе не говорят, что сегодня будет подрыв. Никто не говорил нам, блядь. Хуякс, блядь, подорвали, блядь. И мы охуевали, блядь. Давай, блядь, где эти портянки, где эти ебаные кирзачи, блядь. Начинаешь искать, блядь, как долбоеб, нахуй. Вот этой хуйни у нас не должно быть. Мы должны быть четко, блядь, оборудованы, четко. Одежда, блядь, должна быть четкая. Все четко должно быть, блядь. Как, блядь, иголочкой, нахуй, блядь. Чтобы мы, блядь, главы, так сказать, этого всего компании, так сказать, разрушительной, блядь, против Москвы, должны знать, а солдаты, которые будут вместе с нами, они не должны знать об этом вообще, чтобы информация не соскочила в сторону Москвы, чтобы они не были готовы. Вот к этому тактическому движению мы должны будем, так сказать, подготовить всю технику. Вот все, если у нас будет чики-пики, а подрыв человека ночью в 2 или в 3 часа ночи, допустим, подрыв человека, это всего лишь будет для них такой судорожный скачок ото сна. Судорожный скачок ото сна. Всего лишь это будет. Ничего такого страшного не произойдет. Просто для них это будет как-то ранний подъем, допустим. Вот что-то в этом роде. Как-то так. А с другой стороны, я считаю, блядь, подрыв ночью это тоже не дело. Почему? Потому что, блядь, мы же как бы не в какой-то, так сказать,
нам заданы армией, блядь. Мы, как говорится, сами по себе. У нас нет глав, у нас нет никого. И поэтому я считаю, даже подход к этому днем или после обеда стартануть тоже хорошая тема. Почему? Потому что почему человеку, блядь, делать такой шок, блядь, утром в 3 или в 4 утра, блядь, когда он сладко спит, и такой подрыв, блядь. Самый лучший, наверное, поход, блядь, куда-то, я думаю, это такое послеобедное время, блядь, послеобедное время, нахуй, зайти в Башкортостан, блядь, и всех на уши поднять, это самое то время, я думаю, блядь, когда, блядь, народ весь такой расслабленный, весь такой, блядь, в непонятном состоянии, вот так, блядь. А подрыв ночью и заход в ночью, я думаю, это, блядь, как будто бы ты, блядь, где-то в темноте шароебишься в лесу, как будто бы, и ищешь что-то непонятное. Ну, что ты там, блядь, будешь захватывать, да, допустим, даже. Кому-то нахуй ты там нужен ночью, когда все спят, блядь. Это тоже как-то тактика, как-то странноватая, блядь. А эта тактика, я думаю, когда ты хочешь убить людей, используется для убийства людей. Когда вот, особенно, блядь, гондоны, блядь, вот эти яхуды, блядь, убивали палестинцев, блядь, ночью. Бомбежка идут ночью. Пидорасов, путинские солдаты тоже Украину бомбили ночью, блядь. Если помните, всегда ночь, ночь, ночь. И я считаю, это для башкиртов и татар нельзя такую тактику использовать. Почему? Потому что мы не идем убивать их. Мы, наоборот, мы должны их увидеть в очечи, увидеть и сказать, вы за нас или как? А ночью мы им, блядь, окажемся все равно врагами, нахуй, потому что ночью, как ты в аул зайдешь, все спят, и ты в аул зайдешь. Ну да, вы можете сказать, блядь, да мы пройдем как раз, тихо пройдем, блядь, тихо пройдем и до цели дойдем. Так тоже можно подумать, но, блядь, какая цель, нахуй? Хабиров для нас это не цель, блядь. Цель это, блядь, для нас, я считаю, блядь, Хабиров будет у себя в резиденции где-то спать, пидорас. Наша цель именно взять не Хабирова даже, блядь, Хабиров, блядь, сыкун один, блядь, взять именно, блядь, я считаю, блядь, это центральные аппараты надо брать, блядь, Курултай, блядь, вот такие места надо брать нам, блядь. И их тоже, блядь, брать как, блядь? Допустим, ночью их берешь, и что от толка, блядь, их-то людей нету. Поэтому, как бы, я считаю, их брать нужно в рабочее время, блядь. В рабочее время, потому что все-таки наша цель же не убивать, понимаете, блядь. Наша цель, чтобы их взять целиком, не, так сказать, в живом виде. И плюс освобождение тюрем и так далее, блядь, захват тюрем, вот это все тоже, если это будет происходить днем, как раз они не в попад будут, блядь, что за хуйня, блядь. И в этот момент как раз таки просто, блядь, с тюрем вытаскиваешь других людей, засовываешь туда этих конвоиров, пидорасов, блядь, туда, наоборот, все закрываешь, короче, вся хуйня, меняешь местами, так сказать, блядь, военных и конвоиров, блядь, с заключенными. И идешь с ними дальше, на Уфу, допустим, да, Уфа, Казань и так далее. Вот как-то так. Как-то так, я считаю. Потому что мы не идем убивать. Мы идем именно разбудить народ и взять их с собой. Вот к этому идем. Поэтому я думаю, их нужно брать только, так сказать, блядь, заходить в Татарстан с Татарстаном только днем. Ну, как бы не ночью, блядь. Вот как-то так. И в этот момент, конечно же, уже какая-то сука позвонит в Москву, нажмет, так сказать, красную кнопку, и Москва уже будет об этом знать. И вот момент, как раз-таки, это уже будет к вечеру, к ночи, будут прилетать что-нибудь нам и так далее. И мы к этому моменту должны будем подготовить Башкортостан с Татарстаном, чтобы полностью подорвать народ, и весь контингент женщин и детей должны будут куда-нибудь, блядь, уйти нахрен. Уйти куда-нибудь, уехать, блядь, сесть в машину и уехать нахрен. Допустим, тот же Казахстан. Должны будут выехать все. Все должны будут куда-то эвакуироваться, потому что, блядь, Москва может долбить, блядь, по Казани и по Башкортостану. Им похуй же, куда они будут долбить. Им до пизды. Но в то же время они подумать могут, что это же, блядь, Россия, мы не можем это задолбить так до такой степени, до усрачки, как Украину, блядь. Но в то же время могут долбить. Почему? Потому что они уже будут понимать, что мы идем за ними. Поэтому, когда они поймут, что идут за ними, им похуй будет. Ты там манкурт татарин или не манкурт, блядь, башкир, блядь, им до пизды будет. И будут ебашить они по нашим республикам. Вот это и гарантия, блядь, нахуй.
И поэтому в этот момент мы должны будем хоть как куда-то, блядь, людей деть. Вот. Вот как-то так. Вот мое видение такое, блядь. Подход к Москве должен быть реалистичен. Даже в нашей голове, блядь. Реалистичная война, реалистичная, блядь, вот эта революция, или как вы хотите назвать это, блядь. Ну вот, короче, мы должны подготовиться, это морально себя подготовить надо, а потом уже этот народ, который там мы встретим, им сказать. Я бы сказал вот так. Туганлар, короче, без кірдік, Башқұртстан менен Татарстан азатлығын алырға. Вот и все. Біздің белән булсагыз кушылыгыз. Безгә каршы чыгагыз инде. Сигелегез нахуй. И все. Шунда ук на месте, блядь, пару людей нахуй. Заебенить по ногам, блядь. По ногам заебенить. Им дам и дать понять им, блядь. Там вторая или третья пуля, блядь, в лоб нахуй. Вот и все. И это все, блядь, прозвенится по всем аулам нахуй. И резко все уже оклемаются, сразу встанут, чё почем, блядь, и поймут, блядь. И им именно показать нас надо. Наши рожи, маска, паска, не надо нам одевать нахуй. Именно наши рожи надо будет показать им. Скрывать нам нечего, блядь, потому что мы зашли в свою землю, мы зайдем в свою землю, и скрываться нам нахуй. Кого мы боимся, блядь? Кого скрываться, блядь? Именно принципиально доказать, что без нашу Башкортостаннан и Татарстаннан, допустим, да, и мы именно пришли для освобождения от Москвы. Для освобождения от Москвы. И поэтому каждый, кто с нами, ты должен присоединиться к нам. Другого варианта у тебя нету. Или ты идешь с нами, или на месте ты сдохнешь. И показательные вот эти стрельбища, это как бы нам нужны будут для того, чтобы усмирить этот народ, манкурский народ, потому что без стрельбы не получится. Жалеть их тоже не получится, потому что тут стоит на кону, блядь, на государство. На кону наша земля стоит, блядь, на которую мы хотим отжать у этих пидорасов. Поэтому стрелять все равно придется, блядь. Похуй как, но по мужикам придется стрелять. Ладно, хуй с ним, по бабам не будем стрелять, по детям, само собой, блядь. А вот по мужикам придется стрелять. Почему? Почему? Потому что это, так сказать, шоковая вот эта шоковая боль, она даст о себе знать, как бы народ усмирится. Народ усмирится. Почему? Потому что мы уже как бы докажем, что мы зашли не просто так нахуй туда. Не просто так зашли, блядь. Поэтому максимально, чтобы нам было, как бы, так сказать, удобно передвигаться, нужно будет, само собой, еще одна хуйня. Это я точно знаю, блядь. По Башкортостану с Татарстаном они вырубят интернет. Они вырубят интернет, и у нас не будет интернета. И это должны мы учитывать. Поэтому здесь уже нужно будет договариваться, блядь, подобие вот этим Старлинком или что-то в этом роде, блядь, Илоном Маском в таком эквиваленте с Казахстаном или с Узбекистаном, чтобы связь их ловила у нас. Договориться нужно будет таким образом, чтобы чужая связь ловила у нас. Потому что связь нам нужна будет хоть как, блядь. Само собой, у нас рации должны быть, но эта рация тоже где-то откуда-то работает, блядь. Хуй знает, откуда она работает. Ну, короче говоря, и рация должна быть придроченная к какому-то месту, чтобы оно не так сказать, блядь, не работало в российских, так сказать, полюсах, блядь. Ну, как-то так. И только таким образом у нас будет связь, блядь. Потому что связь Башкортостана с Татарстаном они вырубят за 5 секунд, блядь, сразу. И свет потухнет, я точно знаю, блядь. И свет ёбнут они. Все они потушат. Все сразу заткнут, блядь. Пока мы дойдем до Уфы, они все выключат. Поэтому мы будем, вот поэтому я и говорю, поэтому лучше передвигаться в дневное время. Дневное время у нас будет больше шансов доехать до Уфы, блядь. И заебенить их всех там на месте. Вот как-то так. Наверное, в 6 утра, наверное, грубо говоря, начинать надо. 6 утра, и чтобы как бы снести это все до обеда, блядь. Это как-то так. Ну, я так, мое предвидение, блядь. А так, не знаю, блядь. Без лишней крови армия реальная сила. Так, вон коридор. Да, не обосраться, все просто, я уверен.
Нужны поставки оружия, боеприпасов и так далее. Вот именно, нам нужна логистика, нужна, вот поэтому нам хоть как, крути не крути, нам нужен плацдарм с Казахстана. Вам нужно раздобыть пистолет, автомат. Я думаю, где-нибудь в Косово или на Тайване базу создать надо. Коалицию против Москвы собирать надо. Да, у Чувашии армии дронов, рой дронов есть, я слышал. У Чувашей, нихуя себе, не знаю. Назаров, ассалам алейкум, или привет. Валейкум ассалам. Шок и трепет. Чтобы место свое знали они. И так уже интернет вырубает на Рашкин. Да, вот же, блядь, как раз таки, блядь, у Чувашей напомнил, блядь, интернет вырубили, это долбоебы, блядь, мя-мя, не кукареку, нахуй, блядь, пиздец, нахуй. Нет, я Чуваши, я вам скажу так, блядь. Вот эти, те, которые не мусульмане, есть же, блядь, в регионы, блядь, вот регионы есть же. Честно скажу, блядь, если кого задену, нахуй, не обижайтесь, блядь. Вы вообще ебанутые, нахуй. Вот реально, блядь, нахуй. Вот чуваши, марийцы, блядь, удмурты. Это же пиздец, нахуй. Народ, который обрусевший. Их мы не можем назвать даже их нацией, блядь. Они пиздец. У них имена русские, блядь. У них все русское, блядь, нахуй. У них нет своего, блядь. У них нет своего. Эрзя Мокшин, да вообще пиздец. Мордва это, блядь. Сука, Мордовия, блядь. Блядь. Там ёбнуться можно. У меня знакомые даже были оттуда, блядь, с Мордовии. Ушлые такие, пиздец, нахуй. Дима еще друг какой-то, блядь. Ну, они такие не бедные люди были, нахуй, в свое время, блядь. И они, короче, хуйней страдали конкретно, блядь. Так сказать, они движуху делали и в Мордве, бабло рубили, блядь, и в Москве, блядь. Они поймали, как говорится, вкус денег, где рубить бабло, блядь. И в свое время, блядь, даже когда я зарабатывал меньше, блядь, они зарабатывали очень дохуя, очень дохуя. Я не знаю, что они делали, нахуй, но они поймали этот тренд, так сказать, блядь, денежный тренд, блядь, между Москвой и Мордовией, блядь. И вот я их помню, блядь, у них такие, блядь, были, вот, значит, они точно не русскими были, наверное, блядь, мне кажется, они не русские были, сука. Они себя вели как русские, блядь, ну, значит, они не были русскими. Интересно, меня удивляет, блядь. И вот они, короче, блядь, постоянно они говорили в Мордве, что есть какой-то, блядь, колбаса, короче, у них есть в Мордовии татарская колбаса. Ну вот они его называли не козы только, козлык, мы же, да, называем козы, козлык, а они говорили его, как это хуйню называли. В Мордовии оно само по себе по-другому называется. Это колбаса ихняя. И вот они, короче, про нее постоянно хвалили эту колбасу. Ну, конина, короче, да, вот эта конина, только по-ихнему вот это как бревно нахуй, блядь, как у нижегородских татар, блядь, козлов, да, и как и в Башкортостане, в Татарстане козлов, да. Но это пиздец, нахуй, что-то другое, мордовское, короче. И вот они его, помню, хвалили очень, блядь, любили, блядь, его, блядь, куда ни пойдут, они с ним приезжали, блядь, с этим козлыхом, блядь. Вот, мы там в Подольске встречались с ними постоянно. Вот, когда что-то делали, тусили, короче, какую-то хуйню делали. И вот они реально были, блядь, по-моему, вот я сейчас напоминаю, вспоминаю, блядь, ну, они не были русскими, значит, получается. Они, блядь, сука, они даже не знали, не говорили мне, кто они, блядь. Мы до такой степени дружили, что у нас не было того, что, блядь, ты русский или, блядь, узбек или татар, блядь, похуй, блядь, вот не было этого, блядь, у нас. Вот удивительно, блядь, я их встретил, у них не было вот этого именно, что ты там другой, я другой, блядь, вот этой темы не было, блядь, вот это я в ахуе был. Вот этой хуйни не было у них почему-то. Значит, все-таки они не были русскими, блядь. Они не были русскими, поэтому у них деление меня на татар у них не было, блядь. Вот это удивляло меня. И как-то потом у нас оборвалось все, блядь. Потом что-то. Ну, связь оборвалась, и я, блядь, уехал в Европу, блядь. И телефоны потерялись, нахуй. Пиздец уже. Не общаемся. Вот. К чему я? И вот вот эти, если в Башкортостан, Татарстан мы зайдем, я только мы про нас пока я же говорю, да, ведь это же процесс будет происходить также и с и Ичкерией и Дагестаном. И они тоже так же должны будут зайти туда. Потому что не мы же только две нации зайдем, блядь. Поэтому
там как раз-таки Мордовия, вот эти Эрзи Мокша тоже должны будут собрать и подсоединить вот это Сырыс Булаян, который выступает по Лига Свободных Наций. Он тоже должен будет, как говорится, показать нам свою какую-то свое действие какое-то, которое соберет тоже свою армию Эрзи Мокши. Вот примерно так должно, я так думаю, потому что с каждого региона в идеале бы по 5-10 тысяч людей должно быть собираться, ну, имеется в виду мужиков, должно собраться. И еще остальной набор мы наберем внутри. Потому что на Москву идти, я считаю, блядь, это не просто, блядь, там нахуй пойти, бах, ёбнуть и все, блядь. Мы, само собой, пойдем, бах, ёбнем, это, иншаллах, так и будет. Но имеется в виду процесс вот этого, оно может, блядь, обернуться нам еще тяжелее, потому что, блядь, в сторону Москвы, я считаю, блядь, чтобы мы не дошли, они, блядь, забомбят все регионы, блядь. Все регионы забомбят, и для нас это будет очень тяжелый, так сказать, марш-бросок, блядь. Потому что мы, ну, как сказать, максимально должны будем готовы быть, что наш народ будет тоже умирать. Вот к этому мы должны будем готовы быть. Потому что Москва будет ебашить тарам-парарам, блядь, туда-сюда, блядь, хуярить будет, блядь, ты там, блядь, и это точно они будут хуярить, потому что даже если сейчас, блядь, по всей, блядь, Московской области, нахуй, везде, блядь, ПВОшки, хуёшки, блядь, стоят, везде защита стоит, и вот эта вся хуйня будет лететь в нашу сторону, это точно, блядь. Поэтому, если бы это происходило бы сейчас, во время Украины, у нас был бы, блядь, та сторона, тыловая сторона Москвы была бы, блядь, ну, как бы заебенена со стороны Украины. И для нас было бы это идеальный подход. Идеальный подход, потому что ту сторону они бы заебались бы что-то делать, а мы еще отсюда. Получается, мы бы Москву загнали бы в тупик. И они, некуда им убегать, блядь, туда наверх побегут Мурманские. Куда они побегут? Некуда бежать, блядь. Некуда бежать, блядь. Улететь только смогут. Куда? Кто их примет, блядь? Европа нахуй пошлет. Кто примет? Никто не примет. Корея, блядь, Корею мы со стороны Кореи как раз зайдем, да, со стороны Востока мы заходим. И все, пизда. Они не смогут никуда деться, блядь. И они будут отбиваться внутри. И потом в один момент, как, блядь, с Пригожиным начнут договариваться. Окей, давай, кто у вас главный, короче, и хуй, туда-сюда, короче. Нихуя. Договоров не будет. Понимаете, вот принцип такой у нас должен быть. Вот именно поэтому я и говорю, чтобы у нас, вот возле меня, допустим, даже, да, должны быть те люди стоять, которые безголословно будут выполнять наши приказы. Почему? Потому что если наши приказы не будут нигде игнорироваться, только тогда будет победа. Если где-то кто-то, пидорас какой-то появится и проигнорирует нахуй наш приказ, все, пизда нахуй всему. Поэтому изначально никаких разговоров не должно с ними быть, блядь, полностью, пока мы не выведем, блядь, на, так сказать, на глаза, блядь, этого путинасоса, допустим, да, того же, или кто там будет в дальнейшем, вот этих гондонов, блядь, пока мы полностью не поймаем и в кандалы не посадим, блядь, нахуй, наша цель не будет закончена. Вот эта цель будет окончательная, пока мы полностью не разъебем Москву, блядь. Надо будет нахуй ебашить по Кремлю. Будем ебашить по Кремлю. Главное, блядь, взять полностью в кольцо этот ебучий Кремль. Вот и все, блядь. Не то, что МКАД, блядь. МКАД мы зайдем за 5 секунд, блядь. МКАД это хуйня вообще полная, блядь. МКАД прорваться, блядь, там хуево туча щелей, блядь, войти в Москву, блядь. Очень много дорог, очень там. Они даже если туда поставят, как Пригожин когда ехал, они же понаставили автобусы, да, хуя что-то понаставили, да, это тоже хуйня. Там обходных этих дорог, блядь, да хуя, деревенских дорог, там хуево туча, блядь, этих дорог, блядь. И там его вот реально обкрутить Москву, там со всех щелей можно, блядь. Они не смогут закрыться, блядь. И до Кремля дойти очень, блядь, легко. Притом у нас две дороги, блядь. М5 и М7, блядь. И Горьковское шоссе есть, и вот это ебаное Рязанское шоссе есть. Так что две дороги, блядь. Нам, блядь, там дохуя дорог, блядь. А между ними сколько дорог вы видели бы? Между, блядь, Рязанским шоссе и Горьковское шоссе, там херово туча дорог, блядь. М5, блядь, М7 арасында тоже юллар бик күп, блядь, онда Мәскәүгә керергә. Шунларга онда никакого, блядь,
они не смогут вообще, блядь, ну, у них как бы выставить они не смогут, блядь. И если даже они выставят, блядь, само собой, мы же, блядь, не будем на лошадях скакать, блядь, нахуй. Мы тоже так же будем ехать уже на чем-то, блядь, на бронетехнике, которая будет зачищать, блядь, передок, нахуй, полностью, блядь. Вот как-то так, блядь. Поэтому я считаю, блядь, здесь наша цель, самое главное, должна быть, я думаю, такой, блядь. Если мы возьмем какой-то оружейный, какой-то завод, ну, завод или что-то в этом роде, какой-нибудь танковый завод, оттуда, я считаю, можно ебашить уже с дальних, вот со стороны нашей зоны Татарстана и Башкортостана, прям оттуда 1500 километров мы можем бомбить Москву легко. Конечно, обратно тоже прилетит что-нибудь. И мы должны будем вот эту стратегию проиграть. Ну, так сказать, проиграть при учениях. Когда у нас будет учение, мы должны будем эту тактику предвидеть, подучиться под эту тактику. Как это будет происходить? Получается, если мы из Татарстана, из Башкортостана будем ебашить по Москве, куда оно будет прилетать? И как мы будем защищать свои земли? Вот примерно так. Вот примерно так оно должно быть как бы проиграно в наших тренировках. Только таким образом. Да хоть на крузаках. МКАД огромная хренотень. Да, да, МКАД 108 километров, блядь, это диаметр 108 километров. Этот МКАД, оно еще до МКАДа есть еще бетонка, блядь. И эту бетонку тоже они гондоны достроили. Поэтому как бы еще у нас будет преграда, у нас будет стоять бетонка, блядь. Эта бетонка, она реально пиздец огромная, но она кривая. МКАД круглый, допустим, да, овальный, а бетонка, она ебануться кривая хуйня. Ты даже не знаешь, где эта бетонка начинается и заканчивается. Допустим, бетонка до Рязани может быть, но по этой, не помню, где край заканчивается, по Подольску я помню. По Подольску оно идет, блядь, ниже Подольска чуть-чуть, в сторону Климовска, и там начинается уже бетонка, блядь. Но потом, когда она доходит, блядь, или вверх, или наверх, допустим, с бетонки туда налево, она расширяется какую-то другую дорогу, блядь. Потом опять сужается, опять расширяется. Короче, она собрала в себя, эта бетонка собрала такие дороги, что ну, был путь в болотах, оно же болоте, все болото там, блядь, в Подмосковье. Где могли сделать, они так и сделали. Они напрямую не смогли сделать. Как бы красиво, вот такой круг не получился у них, блядь. Оно получилось вот так. Тут широко, здесь как выпуклость, тут, блядь, криво, тут обход, тут объезд, блядь. Вот так, така, вот так, короче. Ну, огромная хуйня эта бетонка, блядь. Бетонка, наверное, в километрах, наверное, будет где-то 300, нахуй, блядь. Диаметра может быть, может и 500, блядь, тире. Очень дохуя они бетонку они сделали. И эта бетонка ебануться. Это они, я считаю, эта бетонка сделана тоже, блядь, не просто так, нахуй. Это защитная блокада Москвы, блядь. Это не просто так, нахуй. Она, блядь, почему еще бетонкой называется? Она конкретно на бетоне сделана, блядь. Из бетона сделана, блядь, она. Из бетона, нахуй. Вот принципиально из бетона. Непробивная это эстакада, блядь, нахуй. Как бы ты, ну, я считаю, блядь, его даже если что-то долбить будешь, она не хуй ты продолбишь его просто так, блядь. Блядь. И вот она сделана из бетона, нахуй, блядь. Допустим, по всему периметру Москвы. Ну, так сказать, блядь, круг, но только, сука, от Москвы, еще от Москвы, если от Подольска даже ниже, Подольск 30 километров, блядь, от Москвы. Еще она ниже, блядь. Значит, где-то 40-50. Диаметр получается от 50 километров Москвы. А оно еще, как я говорю, кривой уходит, где расширяться может 60 становиться, блядь. Где-то, блядь. Где-то, наоборот, сужаться 30. Вот так, короче. Ну, не меньше 30 километров от МКАДа вниз. Вот. Даже, я же говорю, за Климовским она там в ебенях. Я ехал по ней, она в какой-то части была, в какой-то не было, там пиздец, заебешься. Ну, мне кажется, его уже достроили. Достроили, мне кажется. И как бы
Ну, именно, блядь, сука, я помню, она в первую очередь именно со стороны Украины построили его, блядь, с гондоны. Значит, они готовились к этому, прикиньте, блядь. Со стороны Подольска и Климовска как раз это Белгород же вниз сюда, туда, блядь. Они его быстро построили, блядь. Значит, они готовились к этой войне уже, гондоны, блядь. Они там блокаду уже построили, блядь. А вот со стороны Уфы, Горьковское шоссе, Нижний Новгород и Рязань, оно не было достроено. Оно стояло пока в разъебе, блядь, она не двигалась, нахуй, стройка. А здесь была построена пиздец быстро, блядь. Это тоже, блядь, интересный факт, блядь. Очень интересный момент. Ну вот, блядь. Окей, пойдем. Так, ОСИН аналитики заявили, что в Воронеже подавление рэбом БПЛА, сбивая с курса, врезается в жилые дома. Ну заебись, хули. Охуеть, да? А что, нормальная тема? Воронеж хуй догонишь, блядь. Я же говорю, блядь, до Воронежа, блядь, это потолок. То, что мы можем оставить в Москве, блядь. До Воронежа, блядь. Ниже Воронежа это все должно быть Кавказом быть. Ниже Воронежа это Кавказ, Эрзя, Мокша, вот они там разбираться будут между собой. Ниже Воронежа Россия, ну, Москва не должна быть, блядь. Если она еще ниже спустится, все, пизда. Опять будет война и мир, блядь, в дальнейшем. Им нельзя спускаться. Эта бетонка больше европейской страны какой-нибудь, офигеть. Да, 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 да. Это вот как, это вот я Москву вообще считаю, блядь, это, блядь, я не знаю, блядь, сука, блядь. Париж, блядь, раз, блядь. Я же даже где-то читал это, блядь, я в каком-то эфире что-то я обозначал эту хуйню. Где-то я находил в Гугле, блядь, что-то гуглил, блядь. Париж вроде бы, блядь, там сказано было 10 раз вроде Париж, блядь. Москва сама только. Вот МКАД, до МКАДа. 10 раз, наверное, или там сколько-то там раз Париж, блядь. Потом еще что-то сравнение шло, блядь, какого-то города. Вот так, короче. Там дохуя этих Парижев, блядь. А Париж, блядь, сам по себе, оказывается, очень маленький, блядь. Пиздец маленький, нахуй. А вот этот Амстердам вообще пиздец, нахуй. Вот такой, блядь, нахуй. Хуйня какая-то. Да, Москва это пиздец, огромная хуйня, блядь. Ну вот, примерно вот так ширину я могу рассчитать, блядь. Как я помню, бля, вот так поедешь, короче, до Садового кольца напрямую, блядь, на Варшавском шоссе, с Варшавского шоссе, с краю МКАДа до Садового кольца где-то, блядь, 15-20 километров. Потом Садовое кольцо тоже где-то 20 километров до следующего Садового кольца. Допустим, 20. И потом сверху Ленинградское шоссе наверх опять, блядь, 15-20 километров. В итоге вот 60, получается, вот так. Если будет Аман-Десайн, 60 километров. 60 километров, блядь. Километров, блядь, охуеть, да? 60 километров это вот просто срезать Москву вот так, блядь, где-то получается. Это так грязными я посчитал. Может там больше, может меньше, вот так где-то вот так. И вот так, короче, да, потом еще, если так посчитать, такая же хуйня нахуй, блядь. Если не больше, блядь. Ну, мне кажется, если уж 108 километров, вот его половина, я думаю, блядь. Вот 108 километров, его половина будет 54. Вот его этот внутренний диаметр, блядь. Ну, по радиусу, по диагонали, по вертикали, по горизонтали. По 54, короче. По 54 километра, блядь. Внутри. Это то же самое, что, блядь, сука,
с моего с моего района, блядь, точнее, блядь, с моего аула, можно даже сказать, добавить, не района, до Уфы. Из моего аула до Уфы, блядь, 50 километров, допустим. Допустим. Там меньше, конечно, но 50, допустим. И вот тебе на нахуй, блядь. Нихуя себе, блядь. В Москву вот так едешь, блядь, и до Уфы доезжаешь, блядь. Пиздец, да? Чтобы проехать в Москву только. Да, муравейник, пиздец, Москва, блядь, нахуй. Пиздец. Вот такие дела, Руслан. Короче, время 4, пойду лягу, наверное, блядь. Надо отбой, блядь. Тут до хуя новостей, блядь. Если читать, блядь, до хрена. Давайте вот это почитаем. Башкортостана тарихи. Это фотка. Короче, лошади. И что тут написано? На фото самарские башкиры, дойка кобылиц на кумысолечебнице Нестора Постникова. Фотография конца 19-го, начала 20 веков. Я был поражен действием кумыса на одном из чахоточном больном, посланном мною на башкирскую кочевку. Больной для лечения кумысом был в изнурении от каверны в легких. Возвращаясь же с кочевки, представлял он совершенно здорового человека. Постников 1825, 1821, 1913. Русский врач 19 века, доктор медицины, статский советник. Вот понимаете, как интересно? Закину-ка я себе тоже. Удивительно. Да. Насчет кумыса я рассказывал в своих эфирах. Я тоже вам расскажу. Не прикол, конечно, это вживую был. Короче, у меня отец в детстве где-то, блядь, зародился туберкулезом. Ну, в детстве, да я еще по молодости. И вот он лечился в Шафраново. И так далее, вот в этих местах. Ну, наверное, он же был с Узбекистана, приехал в Башкирию и заболел от холода, короче, где-то простыл по молодости. Ну, хуй знает ему сколько было, там 20 лет, может, блядь, меньше, неизвестно. И вот в Шафраново там как раз-таки были лошади, кумыс и так далее. Санаторий Шафраново у нас есть. Шафраново и еще рядом, забываю вот это название постоянно. Короче, вот там Шафраново. И в итоге, короче говоря, его поместили туда, как я понял, он там лечился. И как он туда попал-то? А потому что там у него дядя работал. Получается, его дядя был врачом там, каким-то невъебенным врачом притом. Как раз-таки там доктор наук, вся хуйня, короче. Со стороны вот этих его мамы, короче, башкир был, наверное, он. Вот, его, получается, дядя, наверное, его дядя, если он мелкий такой, дядя, наверное, конечно, дядя со стороны моей бабушки. Получается, родственник моей бабушки. И в итоге, короче, его туда, и альхамдулля. И вот его вылечили там кумысом. Вот он проходил там кумысолечение от туберкулеза. Там туберкулезный диспансер был в самом санатории Шафраново. И забывая второе слово, еще что-то называется. Кумыс, короче, отсюда. И вот это вот, короче, и вот такая вот тема была. И поэтому, исходя от этого, кумыс Башкортостанда, Казахстанда, Кыргызстанда, это все наше, так сказать, прошлое. И это для узкожопых, они же, блядь, лошадь что-то такое не знают даже, долбоёб же они. Для нас это, блядь, ну, так сказать, знаете, вот природный, так сказать, антисептик, природный кумыс антисептик, который придумали
не русские, блядь, нахуй. Опять, блядь, они к себе же любят переписать все это дело. Именно наши придумали. КМС как делается, я был в этих заводах, КМЗ-заводах у нас на районе. Я КМС вообще продавал, короче, постоянно. КМСом я занимался. Вот тоже мед, КМС, вот эта вся тема у меня шла, все национальная. И козы, короче. Э, КМС делается как, блядь, вот это в чан деревянный, да, и тарах-тарах, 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 вот это набивается, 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 короче, и в итоге получается, блядь, из этого невозможно, который пить, это же молоко кобыли, невозможно его пить, блядь, там пиздец, его невозможно пить, блядь. И, короче, вот его переделывают, и получается как будто кефир. Если так подумать, КМС становится кефиром, да? Представьте, да, вкус кефира тоже. А у нас там оно такое жирное, блядь, натуральное в Башкортостане, блядь, без разбавухи же оно идет, блядь. Сейчас даже сухой КМС придумали, они порошок. Просто с водой перемешиваешь, и КМС получается, короче. Вот. Кстати, этим тоже хоть хотелось бы заняться мне, блядь. КМСа тут нету, блядь. КМС надо сюда привозить. Вот. И получается, я вот ездил за КМСом натуральным в эту доярную ферму, так сказать, блядь, на районе. И тогда я охуел, блядь. Считай, блядь, ну, я еще молодой, блядь, вижу это все, блядь, после армии все. Нихуя, я говорю, блядь. Вот эту тему я тогда подумал. И тогда мне так, блядь, стало интересно, блядь. Да хуя, если лошадей держать, блядь, на КМС, да? Ёб твою мать, я подумал тогда. Такие бабки, блядь, были бы, блядь. Ну, имеется в виду, я же как бы по жизни в бизнесе, блядь. Нихуя себе, я подумал тогда, блядь. Надо бы КМСом заниматься, их козлых, блядь. И вот открывать, блядь, такие, блядь, КМСные, блядь, магазинчики, блядь. И там же и конину будешь продавать, и КМС продаешь. Охуенная тема. Я так думал, блядь. И все, блядь, я думал, размышлял, блядь, на Москву, блядь. Представляете, на Москву. Все надо в Москве продавать. Почему? Потому что все бабки в Москве, блядь. И надо только там продавать, нашу продукцию продавать только там. Вот, с такой темой я болел, блядь. Ну, то, что я мог и продавал там. И вот насчет КМЗ, вот тогда я помню, запомнил вот такую тему, блядь. А мы КМС прям, я не знаю, как в Башкортостан приехали, с детства мы пьем КМС постоянно, потому что нам очень близко же еще все санатории Юматова КМСом там, санаторий Алкина, короче, везде у нас КМС Юматова, в санатории Юматова тоже КМС-лечение есть. Ну, у нас все близко там. Вот, исходя от этого, КамАЗ у нас, я не знаю, блядь, было всегда, блядь. Мы всегда покупали КамАЗ, как бы, само собой, мы сами не делали его, покупали готовую, блядь. Оно такое газированное, блядь. Еще ебанешь его, так бошку дают, блядь, кайф нахуй. Вот так, короче, кайфуешь, короче. Особенно, когда ты не пьешь и пьешь КамАЗ, блядь, ну, свой кайф, это офигенный, короче, блядь. Одну бутылку бабахнешь, блядь, а он же там, грубо говоря, блядь, сколько-то там, 12% там есть, 12%, и как бы он же, как бы, одни говорят, типа, это харам, туда-сюда. Ну вот я насчет таких долбоебских действий я никогда не подписываюсь, харам или он не харам, блядь. КМС для меня, он всегда будет оставаться халялем. Почему? Потому что это просто кобыле молоко переебашенное, блядь, и это нормальная тема, блядь. Это ни хрена не это, как это, блядь, не водка, да, так сказать, и его как орака, как алкоголизм, его нельзя учитывать, блядь. Почему? Потому что КМС, это, считаю, как, грубо говоря, я считаю, как просто свежее кобыле молоко, которое ты пьешь в просто переделанном виде, как айран, допустим. И вот чувствовал я в камызе всегда вкус айрана, блядь. Ловил я, блядь. Ну, почти же как айран, да, ведь, для я так подумать, блядь. И же, если ты делаешь из жирного котыка делаешь айран, блядь, получается такая же хуйня, блядь. Только айран не газированный, а камыз газированный. Вот так вот, как-то так. А негазированный камаз, блядь, негазированный камаз вообще невозможно пить, блядь. Я не знаю, кто-нибудь пил негазированный камаз? Я пил только газированный. Любил, блядь. Негазированный — это дичь конкретная, полная тоже, блядь, какая-то хуйня непонятная. Газированная — это тема. КМС Саумала — это сверхполезная вещь. Ну, у меня ДЦП, я в детстве сильно болел, пил КМС, здоровее стал. Машаллах, машаллах.
Да, Аллах ярдам берсін. Да, вот кымыз, на самом деле, это, ну, для организма это вообще тема, короче. Не знаю, очень тяжело в Европе насчет этого. Я где-то увидел, конечно, кто-то начал привозить камаз в Германии. В Германии, потому что там с Казахстана немцы, они чуть-чуть шарят в этом. Вот, и у них там есть какой-то доступ, камаз можно поискать в Германии. Но в других странах камаза нету. И поэтому как бы я, наверное, привозил бы камаз, и на этой теме тоже очень хорошо можно было бы подзаработать сейчас. Потому что в Европу нужно новшество. А с Европой нужно работать по нашим, так сказать, э, так сказать, национальным делам. Блюда национальные, одежда национальная. Короче говоря, знакомить европейцев нашей традиции. Вот, они очень любят этого. И с ними смысла нет воевать. Почему? Потому что они люди, которые привыкли жить у себя. Они, когда и поезжают куда-то, допустим, тот же Узбекистан, Казахстан, они охуительно возвращаются оттуда, блядь, в шоковой терапии, блядь. Почему? Потому что для них это все дико. Они привыкли по жизни видеть только арабов, африканцев и так далее. А в нашу сторону они не ездили. Подавно Башкортостан с Татарстаном. У меня была учительница, помню, в Германии по немецкому языку. Она была, оказывается, в Уфе в свое время, блядь. Такая жирная, пиздец, она была, блядь, огромная. Это тёлка одна, короче. И когда я сказал, то, что я из Уфы, она в ахуе была. Я, говорит, в Уфе была. Уфа. Я говорю, блядь, да. Я была там, а что ты там делала? Ну вот она ездила, короче. Чуть-чуть она знала русский, вроде бы, я как понял. И она ездила почему-то по какой-то программе по изучению русского языка, что ли, блядь. Какого хуя она в Башкортостан поехала только? Ну, наверное, у нее было еще какой-то туристический движение какое-то, блядь, в Башкортостан. И вот она, блядь, рассказывала, блядь, так охуенно, туда-сюда, блядь. Вот так она говорила. Ну, этот, в Германии тогда еще. Это да, в 2017 году. А она была, хрен знает, еще раньше. Вот примерно так, короче. Поэтому как бы европейцам посмотреть и увидеть наши земли им бы очень хотелось бы. И в первую очередь Башкортостан и Татарстан, да, мы обязаны создать туристический поток. Вот как в Узбекистане. Сейчас в Казахстане туристический поток идет. Вот нам то же самое надо будет сделать Башкортостан и Татарстан, да, потому что нам нужно будет просветить европейцев нашей культуре обязательно. Почему? Потому что мы в гнете 500 лет живем, и они не знают, кто такие башкортлар, хамтатарлар. Бізге оларға үйретуге керек. Они как вот эти, блядь, в инстаграме эти пидорасы, блядь, в Чикаго вылазят, нахуй, вот эти долбоебы, блядь, со своим сабантуем ебаным, нахуй. Как их я ненавижу, этих татары, блядь, ебучие, которые, блядь, повылазят, нахуй, в Америке, нахуй, блядь, или еще где-нибудь там, со своим сабантуем, и они как будто бы знакомят. Они нихуя никого ничем не знакомят. Они просто приходят в этот сабантуй покайфовать, потанцевать, погужбанить, нахуй, побухать, грубо говоря. И все, блядь. И до свидос, блядь. Нахуй нам нужны такие, блядь, эти, блядь, исполнители, так сказать. Нам именно нужно заниматься такой тематикой, чтобы, блядь, связывало эти государства с нашими государствами. И если мы не будем их связывать с нами, то они тоже будут нам дико относиться, как к этим долбоебам узкожопым. И поэтому нам нужно, чтобы они поняли, что без урыстугель нахуй, шуны білерге тиешлер вот долбоеблар, и они тем самым должны достигнуть всей истории нашей, что башкорт белән татарлар, они были в течение 500 лет у этих пидорасов Ивана Грозного, блядь, и так далее. И как бы тем самым они должны полностью узнать о нашей истории, и тем самым уже потом у нас будут очень тесные охуительные связи. А сейчас они нас видят как русские. Поэтому нужно нам им донести, что мы не русские, и мы очень доброжелательные люди, и вы можете к нам в любое время приезжать, и мы вас нахуй, блядь, так сказать, обоссанной метлой гнать не будем, как русские, блядь, пидорасы там. Индусы понаехали, это понаехали, нам похуй. Поэтому с европейцами нужно доходчиво, так сказать, правильно, так сказать, ну, научиться, блядь, общение вести, блядь.
а не как русские, которые привыкли говорить им, блядь, у нас, блядь, орешник, у нас, блядь, какая-то хуйня еще. Пизду, блядь, как надоело вот это все. Понимаете? Поэтому вот из этого дикого состояния нам нужно отречься и доказать этим европейцам, что мы не из этой категории, блядь. И Москва была всю жизнь для нас врагом, и Москву по жизни, блядь, обосрать, блядь, по жизни. А пока они полностью от нас, блядь, не откажутся, блядь, Москву нужно обсирать, блядь, по полной программе. Вот только так. Другого нет у нас, так сказать, варианта, который будет доказывать этим европейцам, что мы не русские. Мы не русские, поэтому они должны это... Они как бы поверхностно знают, само собой, но они не знают, кто мы. Кто мы вот на самом деле. Вот этого они не знают. Вот как-то так. Что, не спишь? Короче, вот шундыхаль, Дуслар. Короче, будем, наверное, закрываться, потому что уже 4:25. Надо уже закрываться. Скоро начнут люди вставать. Понедельник сегодня. Мне надо отбиться, блин. Короче, всем спокойной ночи. В США мощно зайдет, я думаю. Ну да, в США, может, оно зашло бы, блядь. Вот то, что, блядь, ну, так сказать, которые в США, блядь, занимаются сабантуем, они не занимаются проектом о освобождении независимого Башкортостана или Татарстана. Вот там, блядь, этот долбоеб уехал, блядь, Башкорт, блядь, а Алсынова киданул, съебался, блядь. Как этот, блядь, рэпер долбаный, блядь, Айтуган этот, блядь. Как его зовут, блядь, забыл, блядь. Вот этот молодой долбоеб. И все, он занимается рэпом, вся хуйней занимается, блядь, нахуй, там поет, ля-ля-ля, блядь, все херней занимается, блядь. Я не понимаю таких людей, блядь. Так прожить жизнь, как бы, да, съебаться, блядь, так сказать, блядь, ну, он, блядь, спас себя, семью спас, а Алсынов остался сидеть, нахуй, блядь. Просто удивительно, нахуй, какая-то, блядь. И то у нас нормальный структуры в туристический нет в Казахстане. Когда в Казахстане нормальная власть будет, у нас даже шанс вступить в ЕС появится в теории. Вот я и говорю, вот в Казахстане до хрена преимуществ есть, если эта ебучая власть уберется, блядь. И в Узбекистане то же самое, блядь, как узбеки заявили, это долбоебка. Дочь, что ли, сказала, типа Диснейленд будет, блядь, в Узбекистане. Окей, пусть будет, охуенно, Диснейленд в Узбекистане будет, ну, окей, все, я понимаю, но, блядь, сука, в этом Диснейленде должны будут работать узбеки, вот это нужно понимать, блядь. Если Диснейленд будет, блядь, и там будет какая-то хуйня какие-то, или кто-то будет работать, нахуй такое производство надо. Нахуя это надо будет тогда, блядь, узбекам, блядь? От него какой толк, блядь? Люди будут приезжать, деньги будут, а кому деньги будут, нахуй? Опять эти ебучим мерзияевским, нахуй, шайкам, блядь, которые грабят этот весь Узбекистан, блядь. Кому? Им только будут деньги. И еще скажу, и на этом, наверное, заканчиваем. Вот это как раз таки система, которую я не хочу никогда, блядь, видеть больше. Это система, блядь, брат, блядь, отец, мать, нахуй, сестра, блядь. И они все во власти, блядь. Вот этого не должно быть. Я всегда озвучиваю Башкортостан и Татарстан, да? Брат, сват, свет, блядь, этого не будет, нахуй. Этого не должно быть вообще, блядь. И в Башкортостане, и в Татарстане никто, нахуй, не будет переходить от друг друга к друг другу, блядь. Допустим, отец, потом Алиев, Алиева отец был, сейчас Алиев сам, блядь. Там потом, блядь, Малиев будет, потом Хуев будет, блядь. Нахуй такие нужны, блядь. Это дичь надо оставить, блядь. Вот мне самая интересная тема понравилась вот в Норвегии, короче. В Норвегии такая хуйня. Короче, коммуна. Коммуна, допустим, ну, где я жил, блядь. Ну, допустим, Тронхейм. Тронхейм, допустим, Тронхейм. В Тронхейме, короче, мэр, да, допустим, Тронхейма, допустим, у них президента нету, есть какая-то хуй пойми власть какая-то непонятная. Есть у них президент, блядь. И вот есть коммуны. Вот эти все коммуны, допустим, такие все, как сказать, блядь, у нас области.
Вот, допустим, Москва и пошло-поехало. Там у них Осло и пошло-поехало Тронхейм. Допустим, Тронхейм, пусть это будет нахуй Башкортостан. Середина Норвегии как раз. И в этом Тронхейме, получается, Хабиров, допустим. Хабиров, блядь, пиздец, все, напиздил, все, обокрал, все, пиздец, сидит с женой, кайфует, нахуй. А в Тронхейме не так. В Тронхейме было так. У них мэр живет, блядь, в казенном доме. Живет он, блядь, допустим, его выбрали на 2-3 года. Живет 3 года, допустим. Все. В магазин сам ходит, стоит в очереди, блядь, покупает себе продукты, общается с людьми, хихи-ха-ха, и едет спокойно на велосипеде обратно домой. Никакой охраны, никаких, блядь, нахуй машин, никакой, нахуй, сука, жены армянки, блядь, богатой, нахуй, или что-то в этом, ничего нету. Он получает, как обычно, статистический, так сказать, мэр по всей Норвегии. Допустим, люди получают там 30 тысяч крон, блядь, а этот норвег получает, допустим, ну, из-за того, что он мэр, наверное, пусть получает 100 тысяч крон, блядь, допустим, я говорю. Ну, это пусть будет 100 тысяч крон, это будет 10 тысяч евро в месяц. Все. Все. Никаких поблажек больше нет, блядь. Он получает свою зарплату, живет в казенном доме, работает 3 года, блядь, мэром коммуны. Это коммуна у них называется. В коммуне. Все, его говорят, все, вы переводитесь. Все, он уходит. Он может ниже стать, может и выше стать. Но явно он уходит оттуда, потому что у него есть срок 3 года или там 5 лет, и все. Отсидел свое, нахуй, и съебался, блядь. Никого он там не оставил, ни сына, блядь, ни тещу, блядь, ни зятя, нахуй. Никого он не родил там, никого не оставил, блядь. Все, его взяли, убрали, нахуй. Вот так должно быть. Вот так в Башкортостане, Татарстан должно быть. Все. Не нужно, нахуй, нам, блядь, вот да, вот. Кумовство, феодализм, вот это, да, вот этот пидоризм, блядь. У нас пидоризм полный, нахуй. Вот это, из этого пидоризма нам нужно соскочить, блядь. И в Казахстане, и вот это гребаный Узбекистан тоже самое, блядь, живет в таком же тимурландском, нахуй, мире, блядь. Тимур был, потом тот был, 5-й, 10-й был, нахуй. Надо откинуться от анского и какого-то, блядь, от принцессы, блядь, от такой имперского состояния. Надо откинуться, все, надо жить так, что, допустим, как я и говорил, блядь, в этом году, допустим, Уфа президент, через 3 года, допустим, Стерлитамак президент, потом еще где-нибудь там Бирский президент, блядь. Вот так Агидель президент, туда-сюда, Казань, там, этот, набережные Челны, блядь. Вот так должно быть, блядь. Президентская тактика, она должна быть вот так многоходовочной, а Курултай должен быть один. И он тоже должен будет перебираться, собираться, блядь, и постоянно контроль. Тоже контроль должен быть там. Кто-то там посидел на какое-то время, отошел, другой пришел. Там тоже должно быть какой-то сбор, блядь. Короче, вот так, все, меня рубить начало, 4,5 время, пиздец. Вроде бы я с вами посидел, наверное, 8, если начал, 8,5 часа я с вами был. Вот сейчас здесь вот только этот эфир 3 часа идет уже. Так что давайте, Дуслар, всем спокойный день. Я пошел спать. Короче. Будем поговорить потом, иншаллах. В Туркменистане вообще жопа, да? Ой, блядь. Вот здесь их дохуя туркменов я встретил. Здесь очень много. Вот, да, хрена мне они все рассказали. Там пиздец. Там деньги конченые тоже. Деньги. Там жопа, короче. Ну, потомте. Да. Давайте, тогда. Ага, давайте, братаны. Сөйләшербез салла берсе потом. Будем на связи. Будем еще Просто у меня, видите, с интернетом порожняк. Сегодня тоже, наверное, до хрена добил. За 8,5, наверное, у меня минимум ушло, наверное, 10-12 гигов интернета, блядь. А здесь интернет очень дорогой.
Так что будем на связи. Всем спокойной ночи. Закрываюсь. 9 человек. Рахмат в Батунугзе. Репус максимальный. Отправьте куда-нибудь все эти видосики кому-нибудь. Пусть люди посмотрят. Хайр.